같이 기도하겠습니다. Давайте вместе будем молиться. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들 십자가의 피로 구속해 주시고 주님의 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Спасибо, Господь, за искупление наше кровью Твоей, пролитой на кресте, и сделал нас причастниками Церкви Твоей Божией. 또한 천국의 소망으로 말미암아 이 땅에서조차 기쁨과 평안으로 살아갈 수 있도록 은혜 베풀어 주셔서 И 감사합니다. также благодарим за благодать, что даешь нам мир и радость от того, что у нас есть надежда на Царство Небесное. 주님 다시 만날 날을 기대하면서 더욱더 주님의 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 이끌어 주시옵소서. Веди нас, Господь, чтобы мы в преддверии встречи с Тобой всегда старались жить еще больше послушанию Слову Твоему Божьему. 어떤 거짓된 가르침에도 이끌리지 아니하고 오직 진리의 말씀을 따라 살다가 주님 만날 수 있도록 은혜 베풀어 И дай Ты 주시옵소서. благодать, что мы не поддавались никакому ложному учению, жили только по Слову Твоему Божьему и потом встретились с Тобой. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 И 감사합니다. благодарим, Господь, что в этот воскресный день собрал нас всех в этом месте. 오늘도 저희에게 필요한 말씀을 열어 주시고 교훈해 주시옵소서. Также открывай, Господь, нужные для нас слова, научай нас. 오늘의 모든 일정을 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим, чтобы, Господь, весь день Ты вел нас Святым Духом Божиим. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 예, 로마서 Давайте откроем 8장입니다. послание к римлянам, глава 8. 로마서 8장 5절부터 14절까지입니다. С 5 по 14 стихи будем сегодня читать. 8 глава к римлянам, страница 194, с 5 стиха по 14. Давайте читать. «Ибо живущие по плоти и о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. Помышление плотское – суть смерть, а помышление духовное – жизнь и мир. Потому что плотские помышления – суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут. Посему живущие по плоти Богу угодить не могут. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его. А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но Дух жив для праведности. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Итак, братья, мы не должники плоти, чтобы жить по плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете, а если духом умышляете дела плотские, то живы будете. Ибо все, водимые Духом Божиим, суть сыны Божии». 세 번째로 같은 본문을 우리가 대하고 있습니다. Мы уже третий раз разбираем как раз один и тот же текст. 우리가 읽었던 본문을 정리하면 Если подытожить вот прочитан наш отрывок, 신앙생활은 그리스도 예수 안에서 성령을 따라 사는 삶이다. 이렇게 말씀을 드렸습니다. то мы говорили, да, что жизнь, духовная жизнь – это жить во Христе Иисусе и по плоти. 근데 Извините, по духу. 그리스도 예수 안이 그리스도의 몸된 교회 아니라는 사실을 알 필요가 있죠. И стоит нам знать, что во Христе Иисусе это означает находиться в церкви, которая является телом Христовым. 그러니까 교회 안에서 성령을 따라 사는 것이 신앙생활입니다. И поэтому наша духовная жизнь – это, находясь в церкви, жить по Духу Святому. 왜 교회 안에서인가 그랬을 때 И когда задаем вопрос, а почему именно в церкви? 여기 로마서 우리가 읽지 않은 1절부터 4절 그 앞부분에 교회 안에 생명과 성령의 법이 있다고 했거든요. А дело в том, что то, что мы не прочитали сегодня с 1 по 4 стихи, что в церкви есть как раз закон Духа жизни. 그래서 교회 안에 참여할 때에 말씀의 공급과 성령의 능력이 공급되는 것이 원리입니다. То есть такой принцип, да, когда пребываем в церкви, мы подкрепляемся Духом Святым и силой Божией. 그래서 지난 시간에는 이제 방금 말씀드린 내용들을 주로 얘기를 드렸습니다. И только что, о чем я говорил сейчас, как раз мы говорили в основном в предыдущих проповедях. 오늘은
А сегодня 그리스도인이 성령을 쫓지 않고 육신을 쫓아 살 수도 있는데 그렇다면 어떻게 될 것인가 하는 вот 문제입니다. христианин, да, может жить не только по духу, но и по плоти. А когда живет по плоти, что бывает, что 그래서 происходит? 먼저 육신을 따라 살면 어떻게 되는지 살펴보고 Поэтому сегодня мы сначала разберем, что будет, если человек будет жить по плоти. 그리고 본문이 말한 대로 그러면 성령을 따라 산다는 것은 구체적으로 무엇을 말하는가 이 문제를 Хорошо. 얘기 드리고자 합니다. А потом мы разберем, что же означает жить по духу. Вот о чем говорит сегодня как раз основной текст. 여기 로마서 8장 5절에 보면은 Итак, в 8 главе к Римлянам, 5 стихе. 구원받은 사람도 육신을 쫓아 살 수도 있고 성령을 쫓아 살 수도 있다고 지금 얘기를 하고 있습니다. Здесь говорится о том, что и спасенный человек может жить и по духу, и по плоти. 그래서 이 둘은 생각하는 것 자체가 다르다는 거예요. И это говорит о том, что даже мысли, да, то есть будут отличаться. 성령을 쫓는 자는 성령의 일을 생각한다는 거죠. Дело в том, что поступающий по духу будет думать или размышлять о духовном, 근데 육신을 쫓는 자는 육신의 일을 생각한다는 거예요. а живущий по плоти, конечно, будет размышлять о 그래서 плотском. 신앙생활은 생각에서부터 출발합니다. Поэтому наша духовная жизнь, она начинается с мыслей наших. 많은 사람들이 구원을 받았다, 나는 믿음이 있다, 하나님의 자녀라고 말을 하는데 Вот многие люди говорят, я получил спасение, у меня есть вера, я дитё Божие. 무엇으로 증거할 것입니까? А чем он может доказать? 그 사람의 생각입니다. 첫 То есть 번째가. на первом месте, каковы мысли, вот поэтому можем судить. 하루하루를 살면서 여러분은 육신의 일을 주로 생각하고 삽니까? 아니면 성령의 일을 주로 생각하고 삽니까? Вот каждый день проживая, да, мы живем как? В основном думая о плотских вещах или о духовном, то есть о Духе Святом. 성령을 따라 살라고 권면하셨지만 Конечно, идет рекомендация, да, или совет такой, что мы должны жить по Духу 그 Святому. 말씀에 순종할 것인가 순종하지 않을 것인가는 개인들의 선택에 맡기신 겁니다. Ну, конечно, каждый человек тогда имеет право выбрать, да, будет ли он жить по Духу, либо по плоти. 하나님은 아무것도 강요하지 않습니다. Потому что наш Бог никогда не принуждает насильно. 자원하는 심령으로 주님의 뜻을 따르기를 원하시고 Он 그걸 желает, 기뻐하시는 거예요. чтобы мы следовали воле Божией доброхотно, с доброхотным духом, и это угодно Ему. 구원의 특징은 А особенность спасения в том, 시편 50편에 있는 как 것처럼 написано в книге Псалмо 50, 사람이 구원을 받으면 하나님과 화목한 관계가 되었기 때문에 마음에 평안이 있고 기쁨이 있습니다. когда человек получает спасение, он примиряется с Богом, да? Поэтому в результате этого у него есть радость и мир в душе. 그리고 마음에서 올라오는 자원하는 심령이 있어요. И также есть добровольный дух, который исходит от сердца его. 자원하는 심령은 하나님의 말씀을 따라서 살고자 하는 본성이거든요. А добровольный дух – это такая натура, да, когда человек хочет жить уже по Слову 그래서 Божьему. 하나님은 자원하는 심령으로 주님의 말씀을 따라서 살기를 권면하고 있는 И 겁니다. поэтому Бог, да, Он советует нам добровольным духом жить по Слову Божьему. 구원받지 않은 사람은 이것이 불가능합니다. Для неспасенного человека это невозможно. 하나님이 두려워서 혹은 의무로 어떤 일을 할 수는 있어요. Он, может быть, боясь Бога, по обязанности может что-то делать, 그런데 자원하는 심령으로 주님을 따라갈 수는 없습니다. но не может следовать за Господом именно добровольно, с доброхотным духом. 자, 이제 구원받은 사람도 마찬가지예요. И то же самое происходит со спасенным человеком. 구원받은 사람도 둘 중에 하나예요. То есть спасенный человек тоже одно из двух здесь. 구원을 받았지만은 Хоть и получил спасение, 성령을 따라 살아갈 수도 있어요. но он может жить также, поступая по духу. 근데 여기 보면은 А вот здесь мы читаем, 육신을 따라서 살 수도 있다고 위험 요소를 말하고 있는 здесь 겁니다. говорится о том опасном факте, что и спасенный человек может жить по плоти. 그래서 육신을 따라서 살면은 И когда человек живет по плоти, 6절부터 9절까지는 то как с 6 по 9 стихи, 하나님을 결코 기쁘시게 할 수가 없다. ни в коем случае он не сможет угодить Богу. 그리고 Тем 다른 самым 사람에게 아무런 유익도 줄 수가 없다. еще другому человеку никакой пользы он не принесет. 그리고 자신도 비참한 상태에 빠진다는 И 거예요. сам окажется в несчастном состоянии. 그래서 8장 10절에 보면은 Поэтому в 8 главе 10 стихе 그리스도의 사람은 그리스도의 영이 있다는 거예요. что если это христианин, у него есть Дух Христов. 그래서 Да.
하나님께서 왜 구원을 해 주셨느냐? Теперь вопрос, для чего Бог дал нам спасение? 왜 죽은 내 영혼을 살려 주셨느냐? Зачем Он оживотворил мой мертвый дух? 의를 위해서 살도록 하기 위해서예요. Это для того, чтобы мы жили для правды Божией. 그렇게 살다가 천국에서 하나님의 영광을 함께 누리도록 하기 위해서 구원하신 И 겁니다. также Он спас нас не только для того, чтобы мы жили для праведности, но и также в Царстве Небесном потом вместе с Богом могли наслаждаться Его славой. 그러니까 그리스도인은 어떻게 살아야 되느냐 그 말이에요. Теперь вопрос, как же тогда должен жить христианин? 거기 14절에 보면은요. В 14 стихе, 13절이네요. 13 стих у нас. «Ибо если живете по плоти, то умрете, а если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете». 자, 육신대로 살면 반드시 죽을 것이다. Непременно умрете, если будем жить по плоти. 아무런 값어치가 없는 삶을 살 것이다 그 말이에요. Это означает, что такая жизнь не имеет никакой ценности, но 영으로서 성령으로 몸의 행실을 죽이면 산다는 거예요. если Духом Святым будем умерщвлять дела плотские, то живы будем. 그래서 구원받은 사람은 영으로서 몸의 행실을 죽이면서 Поэтому спасенный человек должен Духом умерщвлять дела плотские 성령의 인도하심을 따라서 산다고 이렇게 지금 얘기를 하고 있는 и 겁니다. будет жить водимый Духом Святым. Божьим, 근데- да, об этом 근데 сказано. 우리가 교회 안에서 이런 얘기를 듣지를 못해요. Но почему-то в церкви мы об этом не можем слышать. 구원받고 그냥 교회 слушать. 안에서 열심히 살면 된다고만 생각을 하는 Обычно как 거예요. думает, да, если получил спасение, живи усердно, старательно жизнью. 열심히 살다가 보면 교회 안에서 봉사도 하고 직분도 받아서 더 열심히 살면 된다는 착각을 하고 있는 거예요. И заблуждается, да, что если ты такой усердный, старательный, тебе верит какое-то служение, и ты будешь еще больше стараться все это выполнять, и этого достаточно. 그런데 그렇게 사라지지 않는 거죠. Но так не получается. 그렇게 살다가 보면은 반드시 한계에 부딪히는 거예요. Когда человек будет стараться так жить, непременно столкнется с каким-то пределом или ограничением. 하나님 뜻대로 Да. 살고 싶은데 То есть получается, он хочет жить по воле Божией, 하나님 뜻대로 살지 못하는 자신을 결국은 발견할 수밖에 но 없어요. ничего не остается, как в итоге обнаружить себя, что он, оказывается, не может жить по воле Божией, не 왜? получается. 올바른 신앙의 방법을 모르기 때문에 Потому что 그래요. он не знает вот эти методы или способы правильной веры или 그러니까 духовной жизни. 막연하게 사람들이 하는 대로 따라서 하는 거거든요. И поэтому абстрактно он будет просто уподобляться другим людям, как они поступают, так и он поступает. 구원받은 사람은 А ведь спасенный человек, 영으로서 몸의 행실을 죽여야 된다. он должен то есть умерщвлять дела плотские. 그 죄를 죽이는 거예요. 죄를 То есть, 죽이는 거. получается, грех он должен 그리고 умерщвлять. 성령의 인도를 성령께서 그런 사람을 인도를 하신다는 얘기고 И говорится о том, что вот такого человека Дух Святой уже будет вести. 갈라디아서 성경은 그러니까 성령을 쫓아서 너는 행해야 된다 이렇게 말하고 И 있는 поэтому 거예요. в послании Галатам сказано, поэтому вы должны поступать по Духу Святому. 그래서 첫 번째 문제부터 좀 생각을 해봅시다. Давайте остановимся на первом вопросе. 자, 우리는 Значит, мы, 구원을 받았다면 если получили спасение, 육신을 쫓아 살 수도 있고 영을 쫓아 살 수도 있다. 두 가지 길이 있다는 것을 먼저 인정을 해야 됩니다. прежде всего мы должны признать, да, что у нас, тем не менее, есть два пути. Да? Либо будем жить по плоти, либо по духу. 여기 5절에 보면은 И вот в 5 стихе. 육신을 쫓는 자는 육신의 일을 생각하고 Живущий по плоти помышляет о плотском, 영을 쫓는 자는 영의 일을 а 생각한다. живущий по духу о духовном. 그러니까 구원을 받았어도 이렇게 차이가 생기는 거예요. Вот даже человек получил спасение, да, вот такая разница появляется. 파스칼은 사람은 생각하는 갈대라고 Вот 말했습니다. Паскаль говорил о том, что человек – это как бы думающий там камыш или трость думающая. 구원받기 전에 거듭나기 전에 우리를 지배하고 있는 생각은 육신의 생각뿐입니다. До получения спасения, да, нас вели в основном только плотские какие-то мысли, да, вели нас. 거듭나기 전에 왜 육신의 생각만 가지고 있을까요? А почему до получения спасения, да, у нас были только плотские помышления? 영의 생각을 가질 수가 없어요. Потому что невозможно было иметь духовное помышление тогда. 범죄하는 그 영혼이 죽으리라. Потому что душа согрешающая, та умрет. 영혼이 죽은 상태예요. То есть вот эта душа была в мертвом состоянии у нас, 영혼이 죽었기 때문에 а когда дух мертвый, 모든 것이 육신의 편으로 쏠리게 돼 있단 말이에요. все будет, да, вот как бы склоняться к плотским вещам. 그게 구원받기 Да. 전에 우리의 삶의 모습입니다. Это образ жизни наш был до получения спасения. 그러니까 오직 자기 육신을 위해서만 생각하고 고민하게 돼 있어요. И поэтому заботится только о своей плоти, да, переживает.
그 사람 관심사가 뭐죠? И как вы думаете, что его интересует? 욕심적인 것, Только все плотское, что относится к плоти, 물질적인 것, материальное. 현실적인 것만 생각해요. Реальное только, он думает только об этом. 이게 구원받기 전에 모든 사람의 상태입니다. Это состояние всех людей до получения 그 спасения. 이상의 다른 생각을 할 수가 То 없어요. есть более этого, больше, чем это, он просто не может думать. 영이 죽었기 때문입니다. Потому что дух мертвый. 영의 생각을 할 수가 없기 때문에 그렇게 되는 거예요. Так получается, поскольку он не может просто думать о духовных вещах. 그러니까 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것이 사람의 마음이라 И 그랬잖아요. поэтому скажешь, более всего испорчено сердце человеческое. 사람들은 이걸 모르죠. А люди об этом не знают. 내 자신도 나를 그렇게 몰라요. И я сам не знал, что я такой. 그래서 부패한 마음을 따라서 살아왔던 거죠. И поэтому на самом деле мы жили, да, следуя вот этому нашему нечестивому сердцу. 그러니까 육신의 생각은 초점이 어디에가 있어요? А когда вот помышления плотские, он на что фокусируется? 끊임없이 자기를 기쁘시게 하는 것을 생각해요. Он думает только о том, как бы бесконечно только радовать себя, доставлять себе удовольствие. 도무지 하나님을 기쁘시게 할 생각이 없습니다. То есть абсолютно у него нет мысли радовать Бога. 결국은 방법은 하나예요. И в итоге остается только один 영의 способ, 일을 생각하려면 чтобы думать о духовных вещах. 죽었던 그 영혼이 다시 살아나는 방법밖에 없어요. Нужно, чтобы вот мертвый дух ожил. Другого способа нет. 그래서 성경의 첫 번째 메시지가 뭡니까? И поэтому первое послание Библии какое у нас? 당신이 하나님이 계신 것을 믿는다면 Если ты веруешь, что Бог есть живой, 하나님 말씀대로 거듭나야만 된다는 얘기잖아요. говорится о том, что только по Слову Божьему ты должен родиться свыше. 거듭나지 아니하면 А если нет рождения 하나님 свыше, 나라에 결코 들어갈 수 없다고 했어요. в итоге ты никогда не войдешь в Царство Божие, 그래서 сказано. 사람이 거듭날 때에 Поэтому, когда идет рождение свыше у человека, 영혼이 살아나는 거예요. душа оживает у него. 자, 그러면은 Тогда, 우리 영혼 가운데 성령이 오시고 и тогда приходит Дух Святой к нам, в нашу душу, 비로소 영의 생각을 하도록 돼 있는 и 겁니다. тогда человек впервые начинает думать о духовных 이게 вещах. 거듭난 사람의 놀라운 변화거든요. Вот это удивительное изменение происходит у рожденного свыше 이제 человека. 영이 살아났으니까 И поскольку теперь Дух ожил, 성령을 따라서 생각을 하기 시작하는 거예요. человек начинает думать или помышлять о духовных вещах. 그래서 거듭난 사람은 뭘 생각할까요? И поэтому рожденный свыше человек о чем будет думать? 위의 것을 О 생각합니다. горнем, о небесном, 신령한 것을 о 생각합니다. духовном будет думать, 영원한 것을 о 생각합니다. вечном будет думать. 하나님을 따라 거룩한 것을 생각하게 돼 있어요. И также по Богу будет думать о святых вещах, 무엇이 о 참으로 святости. 낮고 천한 것이고 무엇이 고귀한 것인가 비로소 분별이 가능하다 그 И 말이에요. впервые он может различить, что же является низменным, да, либо что является ценным для Бога. 거듭난 사람은 이와 같은 경험을 실제로 합니다. То есть рожденный свыше человек на самом деле проходит через все это, 그래서 он 구원받기 испытывает. 전과 구원받기 후에 생각하는 것이 다르다는 거예요. То есть мы приходим к выводу, что мысли, да, до рождения свыше или потом после рождения свыше, они отличаются. 또한 성령은 교회 가운데서 그리스도인들의 모든 생각을 사로잡아가지고 그리스도에게 복종시키는 일을 하십니다. Итак, что еще делает Дух Святой? Да, Он контролирует мысли, да, все, как бы управляет мыслями всех рожденных свыше людей, и чтобы мы подчинились уже Христу. 계속해서 생각을 변화시키는 То 거예요. есть без конца идет, значит, работа по изменению наших мыслей. 구원받기 전에는 А до получения спасения 마음과 생각이 육신에 딱 들러붙어 있었어요. наши мысли, да, и также наше сердце, они были прикреплены только к плоти, фокусировались на плоти, плотских вещах. 거듭나면 А когда рождается свыше, 성령의 역사로 점차 주님 편으로 돌아서기 시작합니다. благодаря действию Духа Святого, постепенно начинает поворачиваться уже к Господу. 고린도전서 Христу. 10장 Давайте откроем 1 Коринфянам, глава 10. 4절 5절입니다. 4, 본문 5. 잡아두시고요. Оставьте закладку там на основном тексте. 1 Коринфянам, глава 10. 잠깐만요. Минуточку. 예, 고린도 후서입니다. 후서. 2 Коринфянам, 고린도 후서 10장 4, 5절. 10 глава, 2 Коринфянам, глава 10, 4, 5 стихи. Страница 225.
читаем 4-5 стихи. «Оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь, ими не спровергаем замыслы, и всякое превозношение, восстающее против познания Божия, и пленяем всякое помышление в послушании Христу». 우리가 알던 세상의 모든 철학과 사상 이런 것들이 다 강력한 능력에 의해서 파해지는 겁니다. Смотрите, благодаря твердой силе, да, вот разрушаются всякие вот эти идеологии, философии, о которых, чем мы увлекались до спасения. 하나님께서는 И Бог, 우리의 모든 생각을 붙잡아서 그리스도에게 복종하게 하는 일이 벌어지는 거예요. что потом происходит, да? Он уже контролирует все наши мысли и пленяет всякое помышление наше послушание Христу. 이건 전적인 변화입니다. Это как 전적인 бы 변화. всестороннее уже изменение 그래서 идет. 구원받은 사람에게는 전인격적인 변화가 생기는 Поэтому 거예요. у спасенного человека какие изменения происходят? Изменения во всей его личности. 지성의 변화, Это изменения в его 아는 разуме, 것이 в 바뀌고, разуме, знаниях, меняется 감정, знание, 정서적인 게 바뀌고, даже меняется в плане эмоций, чувств, 의지가 바뀌고, и также сила воли меняется, 양심도 더 새로워지는 и 거예요. также и совесть обновляется у него. 전인격적인 변화가 우리의 마음과 생각에서부터 시작된다 그 말이에요. То есть я хочу сказать, что вселичностное изменение, оно начинается с наших мыслей и с нашего 그 сердца. 결과가 우리 일상의 삶의 변화거든요. И в итоге уже идут изменения во всей нашей жизни. 구원받은 사람은 이와 같은 것을 개인적으로 정도의 차이는 있지만 분명하게 경험하는 겁니다. Конечно, по степени будем отличаться, но все рожденные свыше люди должны испытать это на себе. Обязательно. 그런데 구원받은 사람도 Но также и спасенный человек, 죄의 형벌은 용서가 됐지만 хотя он получил прощение, да, за свои грехи, 죄를 짓는 성품 자체는 여전히 우리 안에 남아 있어요. то есть он освобожден от наказания за грех, но все равно вот эта вот наша натура грешить, она все так же осталась. 우리 안에 있는 적군과 같아요. То есть он будет схож с врагом внутренним. 그러니까 주님을 위해서 살지 않고 육신을 쫓아서 자기를 위해서 구원받은 사람이 살아갈 수도 있다 그 말입니다. Поэтому спасенный человек также может жить не для Господа, а жить по плоти, да, чтобы доставить удовольствие своей плоти. 그러니까 구원받은 사람도 교회를 떠나갈 수가 있는 거예요. Поэтому и спасенный человек может уйти из 자, церкви, 떠나가면 оставить. 어떤 일이 벌어져요? А что происходит, когда он оставляет церковь? 생명의 성령의 능력을 공급을 받지 못하거든요. Он не сможет уже, да, подкрепляться силой Духа Святого, 그럼 어떻게 돼요? который является жизнью для нас. 마치 거듭나지 않은 사람처럼 И тогда что происходит? Как будто нерожденный свыше. 육신의 생각에 사로잡혀서 육신을 쫓아서 살 수가 있다 그 말이에요. Полностью будет охвачен плотским помышлением и будет жить, поступая по плоти. 그러니까 하나님의 일보다는 사람의 일을 생각하는 И 겁니다. поэтому больше он будет думать не о Божьих делах, а о человеческих делах. 심지어 하나님을 대적하기도 해요. И более того, начинает уже идти против Бога. 그리고 사탄에게 속아가지고 사탄의 도구로 사용될 수도 있어요. И также, будучи обманут сатаной, может стать инструментом в его руках. 사단은 거듭난 사람 안에 들어올 수 없습니다. А сатана, правда, не может войти вовнутрь спасенного человека, 그런데 외부에서 공격하고 흔들 수는 있어요. но тем не менее извне он может, да, как бы расшатывать и нападать. 그리고 속일 수도 있어요. И может обмануть. 그러니까 사단의 도구로 사용돼 버리는 И 거예요. тогда будет использован как инструмент сатаны. 자, 베드로 보세요. Посмотрите на Петра. 변화산 사건을 딱 겪고 나니까 Когда он прошел, увидел вот то, что произошло на горе Преображения, 주님 여기서 우리가 사는 것이 Да. 좋습니다. и он тоже 초막세계 сказал: 지어가지고 Господь, как хорошо здесь жить дальше, давайте поставим 3 кущи тут. 자기가 무슨 말 하고 있는지 모르는 Хотя он 거예요. сам не понимал, о чем он говорит. 부활한 예수님의 모습을 봤어요. Он увидел, да, вот облик воскресшего Иисуса Христа. 얼마나 그 신비롭고 놀라운 Насколько 광경이었을 это 거예요. был такой удивительный, блистательный, такой таинственное как бы, видение. 여기서 살자는 거예요. И он говорит: давай тут жить, говорит, давайте. 사단아 내 뒤로 물러서라. Иисус сказал: сатана, отойди от меня, 너는 나를 넘어지게 하는 자로다. что ты искушаешь меня. 베드로를 통해서 예수님을 공격한 거예요, 사단이. То есть получается, да, сатана искушал Иисуса Христа через Петра. 여기서 살면 육신적으로 얼마나 좋겠습니까, 주님? Типа такое, да, что если здесь будем жить, да, как хорошо будет по плоти для нас жить. 자기가 무슨 Господь. 말 하는지를 지금 То 몰라요. есть получается, он не осознавал, о чем говорит. 예수님이 왜 이 세상에 육신을 입고 오셨어요? А для чего Иисус пришел во плоти в этот мир?
우리 죄를 대속하기 위해서 오셨어요. Он же пришел, чтобы искупить наши грехи. 그래서 예수님은 좋은 것에 주저앉을 수가 없어요. И поэтому Иисус не может просто взять и присесть на что-то 이 хорошем, 땅에 остановиться. 오신 목적을 이루기 위해서 십자가로 나아가야 됐던 Он должен был 거거든요. идти дальше, чтобы вот исполнить всю свою цель. До креста должен был дойти. 근데 Ведь. 사단이 어떻게 유혹한 거예요? 아, 각- 베드로를 통해서 А как сатана через Петра искусил? 십자가로 가는 길은 너무 힘들지 않고 고통스럽지 않아요. Это же тяжкий, мучительный путь идти ко Христу. 그 말이 없어요. И поэтому 그 말은 없어요. этих слов, правда, нет в Библии. 근데 어때? 여기가 좋다고 그러는 거예요. 여기가 Но 좋다. Петр говорит, что здесь хорошо, 여기서 здесь. 살자고 집 짓고 И давайте здесь построим кущи, вот эти будем тут жить. Да? 예수님의 구속을 То есть вот это искупление Иисусом Христом, он 이루지 уже 못하게 하는 거죠. отвергает, чтобы это все не исполнилось. 하나님의 구속 계획을 완전히 망가뜨리는 То есть он 거죠. хочет полностью разрушить вот этот план искупления 그게 Божьего. 엄청난 말이라는 거를 베드로는 То 몰랐을 есть, 거예요. то есть какие слова это, Петр просто не осознавал, что он имел в виду. 사단은 그렇게 И сатана 주님과 가까운 주님의 제자들을 통해서도 역사합니다. действует даже через близких Господа людей, вот через учеников. 우리도 마찬가지예요. И то же самое мы. 나는 거듭났기 때문에 안전하리라고 착각하지 마세요. Не будем заблуждаться, что я в безопасности, поскольку я рожден свыше. 우리 안에 얼마나 하루에도 수많은 생각이 올라오는데요. Вот за день только сколько мыслей проходит через нас. 그 Так 중에 ведь? 거짓된 거 한 가지 붙잡으면 거짓된 Да. 행위로 나가게 돼 있어요. И если кто-то будет держаться хотя бы за одну ложную мысль, да, и, конечно, все это притворится в ложных делах, поступках. 육신을 쫓는 자는 육신의 일을 생각할 수밖에 없는 Поэтому 거예요. просто думающие о плотском будут поступать только 자, 그래서 плоти. 첫 번째는 И поэтому, во-первых, 구원을 받았지만 хоть и получили спасение, 성령을 따라 살 수도 있고 육신을 따라서 살 수도 있다. приходим к выводу, что человек может жить и по плоти, либо по духу. 자, 두 번째는요. Во-вторых, 육신을 쫓아 살면은 когда человек будет жить по плоти, 하나님을 기쁘시게 할 수가 없다는 거. он не сможет радовать, угодить Богу. 하나님의 영광을 위해서 살지 않는 것처럼 무익한 삶이 어디가 있어요. А где еще та самая такая бесполезная жизнь, когда человек не живет для славы Божией? 그리고 다른 사람에게도 아무런 영향을 끼치지, 유익을 끼치지 못해요. Естественно, другому человеку никакого пользы не может принести, тем более повлиять на него. 자신도 비참한 상태에 빠지는 겁니다. И сам окажется в очень несчастном состоянии. 거기 6절부터 8절 보시면은요. 로마서 8장 Возвращаемся к Римлянам 8 главе, 6 по 8 стихи. Читаем. «Помышление плотские – суть смерть, а помышление духовное – жизнь и мир. Потому что плотские помышления – суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут. Посему живущие по плоти Богу угодить не могут». 우리 안에 엄청나게 강한 적이 있어요. Вот внутри нас есть очень сильный враг. 육신입니다. Это плоть наша, 혹은 죄성입니다. либо греховная натура. 이건 하나님과 원수예요. Они являются врагами Богу. 하나님 법에 순종 안 합니다. Они не подчиняются Божьему 왜? закону. 하나님 법에 순종할 능력 자체가 없는 거예요. Почему? У них даже силы нет, да, покориться закону Божьему. 그러니까 육신의 생각을 따라 살면 하나님을 결단코 기쁘게 할 수가 없는 И 거예요. поэтому, если будешь жить по плоти, никогда не сможет угодить Богу. 그러니까 영혼의 탄식과 영혼의 곤고함만 뒤따라와요. И за этим следует, что он будет только тяжко, душа его будет тяжко вздыхать, ему будет тяжело этой душе жить. 성경을 따라 생각하면 모든 좋은 것은 하나님으로부터 쫓아오는 거거든요. А если будешь жить по духу, все хорошее он ведь будет получать от Бога. 근데 하나님과 교통이 끊어져 버린 거예요. Но когда сообщение с Богом прерывается, 구원받은 그리스도인이라도 и даже получивший спасение христианин, 육신을 따라서 살게 되면 когда будешь жить по плоти, 그 생활하는 것이 하나님 보실 때는 구원받지 않은 사람과 동일하다 그 말이에요. то есть в 똑같다 그 глазах 말이에요. Божьих, да, его жизнь будет приравниваться к тому, как будто это совершенно неспасенный человек. 여기 13절에 보면은 В 13 стихе 너희가 육신대로 살면 반드시 죽는다 그랬죠? написано, если будете жить по плоти, то умрете. 육신대로 살면은 반드시 죽는다. Непременно ожидает смерть, если человек живет по плоти. 아무런 값어치 없는 Да. 삶을 살게 То 된다는 есть будешь 얘기예요. жить абсолютно бесценной, никому не нужной жизнью. 근데 하나님 뜻을 따라서 합당하게 Но 살면은 когда он будет достойно жить по воле Божией, 하나님을 기쁘시게 할 수가 있고 он сможет угодить Богу, угодить. 하나님의 풍성한 생명과 평안을 평안으로 채워주신다 그 И 말이에요. Бог наполняет его полнотой, обилием, и будет мир в душе его.
심지어 어떤 인생에 장애물이 있어도 И даже более того, если в жизни есть какие-то препятствия, 그걸 장애물로 생각하지 않는 거예요. он не будет воспринимать это как препятствие. 장애물을 뛰어넘을 수 있는 힘이 공급이 되고 Он получит силу, да, чтобы преодолеть вот эти вот препятствия. 큰 평안 속에 살아갈 수 있는 힘을 주시는 거예요. И Бог дает ему силу жить в большом мире. 그래서 시편 118편 보시면은요. Поэтому в 118-м псалме, 시편 118편 118-й псалом, откроем, 165절입니다. 165 стих. 118 и 165, страница 629. 읽어보겠습니다. Давайте читать. «Велик мир у любящих закон Твой, и нет им преткновения». 주의 법을 사랑하는 자에게는 큰 평안이 있다. Кто любит закон Божий, да, он имеет большой мир, великий мир. 저희에게는 장애물이 И нет 없으리로다. им преткновения. 어려움이 написано. 오지 않는다는 말이 아니거든요. То есть здесь не говорится, что у него не будет никаких трудностей. 우리도 인생을 살면서 어려움도 있고 고난도 У 있어요. нас тоже ведь в жизни бывает и трудности, и скорби, и все есть. 그런데 그것을 뛰어넘을 수 있는 힘을 주신다는 얘기입니다. 지금. Но речь идет о том, что Бог даст силы, да, преодолеть вот это все. 그래서 저희에게는 장애물이 перепрыгнуть. 없으리로다. И нет им преткновения, написано. 그런데 또 한 가지 А вот еще одно. 그리스도인이 하나님 뜻대로 살지 않으면 Если христианин не будет жить по воле Божией, 따라오는 게 뭐죠? что за этим последует? 일단은 마음이 괴롭지요. Во-первых, ему будет тяжело в душе. 하나님 뜻대로 살지 않는데도 마음이 전혀 괴롭지 않습니다. 양심도 전혀 찔리지 않습니다. 이런 사람도 있어요. А правда, есть такие люди, абсолютно живет не по воле Божией, и тем не менее совесть спокойна, да, никаких угрызений совести, все хорошо у него, 그 мир 사람은 есть. 어떤 상태일까요? Тогда в каком состоянии этот человек сейчас? 거듭나지 않은 상태예요. Приходит к выводу нерожденный 거듭나지 свыше. 않았기 때문에 양심의 가책도 없는 거고 Из-за отсутствия рождения свыше, поэтому и нет угрызения совести. Так. 그리스도인은요. А христианин, 그렇게 살면은 когда будет так жить, 마음이 괴로워야 정상이에요. нормально будет, если ему будет тяжело в душе. 계속 마음에 야. 그 나블레니가 생기는 게 정상이거든요. Нормально. 주님 뜻대로 못 От 살면 того, что он не живет по воле Божией, всегда чувствует какое-то давление в душе. 그리고 뭐가 찾아와요? И что за этим приходит? 계속 그 상태에서 돌이키지 않으면 Если будет все так же жить в таком состоянии, не обратиться к Богу, 징계가 오는 거예요. 징계가. наказание приходит. 나는 징계를 경험한 적이 А 없습니다. у меня в жизни никогда не было наказаний. 나는 징계가 뭔지 Я 몰라요. не имею представления, что такое 나 наказание. 항상 좋았어요. Мне всегда было 주님 믿고. хорошо после веры в Бога. 맞아요? 틀려요? А это правильно такое суждение или неправильно? 어떤 사람은 말해요. А кто-то говорит так. 나는 주님 믿고 구원받고 항상 기쁘대요. 항상. Я вот всегда радуюсь, всегда нахожусь в радости после того, как уверовал в Бога. 맞아요? Это правильное состояние. 항상 기쁘다고요? Он всегда радуется, да? 그건 위선이거나 А это либо лицемерие, 거듭나지 않았거나 둘 중에 либо 하나입니다. не родился свыше, одно из двух. 항상 아? 기쁘다면 Если всегда он радуется, рад. 항상 기뻐하라는 말을 왜 А 합니까? зачем тогда было сказано «радуйтесь всегда»? 항상 기쁘지 않으니까 항상 기뻐하라고 얘기하는 거죠. Вот человек не может всегда радоваться, поэтому сказано «радуйтесь всегда». 항상 기쁘다는 사람은요, 신앙의 첫걸음도 내딛지 않은 거예요. Человек, который утверждает, что всегда находится в радости, он даже ни одного шага не сделал в своей вере. 구원받지도 않았기 때문에 그런 얘기하는 Ну, 거예요. во-первых, я не получил спасения, поэтому так говорит. 반드시 징계가 있어요. И непременно идет 잘못 наказание. 살면 징계가 있는데 Есть наказание за неправильную жизнь, но 나는 구원받고 살 시간이 꽤 지났는데 살면서 징계를 한 번도 안 받았어요. но я уже давно получил спасение, да, но в жизни моей еще ни разу не было наказания, 손 говорит. 한번 들어보세요. 징계 поэтому 한 번도 나는 안 Поднимите 받았습니다. руки среди вас, те, которых никогда не проходили через Божье наказание в своей жизни. 히브리서 12장에요. Также Евреям 12 главе 징계가 없으면 사생자다. и написано, что если нет наказания, то ты незаконный 하나님 сын. 자녀가 да? 아니다 그랬거든요. Получается, ты не дитё Божие. 반드시 징계를 겪습니다. 반드시. Непременно христианин проходит через 그렇지만 наказание. 징계 자체도 우리를 위한 거예요. Но и наказание для нашей пользы ведь. 자, 그래서 Поэтому, 육신을 따라 살면은 кто будет жить по плоти, 결국은 하나님의 징계를 만나게 되고 в итоге он встретится с наказанием Божьим. 마음이 비참해지는 거예요. И в душе он будет чувствовать себя несчастным. 그리고 다른 사람에게 아무런 유익이 되지를 못합니다. Никакой пользы другому человеку он не принесет. 내가 징계 상태에 있으면은 Если я нахожусь в состоянии наказания, 내가
육신을 따라 살고 있으면 Если я живу по плоти, 내가 성경을 아무리 외우고 다른 사람에게 성경을 얘기를 해도요. как бы я не выучил всю Библию, не рассказал Библию другому человеку, 마치 벽에 대고 말하는 것하고 똑같아요. это будет равносильно тому, что он говорит в сторону стены. 한마디도 Да. 그 사람에게 들어가질 Да. 않습니다. Ни одного слова, да, вот когда ты говоришь, к этому человеку не войдет. Ни 그냥 одно слово. 자기가 말했다는 Просто 어떤 위로는 받을지 몰라도 он 역사는 없어요. Он будет заниматься самоутешением, что он взял и сказал кому-то, но действий-то нет 우리 Божьего. 신앙생활이 실질적인 것이 되려면 А чтобы наша духовная жизнь была практической, 내가 어떤 사람에게 하나님의 이런저런 말씀을 전했다 이게 아니고요. это не значит, что я вот отрапортовал, сказал, я какое-то слово Божие передал другому человеку, 근데 그 결과 а вот результат. 성령의 역사로 그 마음의 감동을 입어서 Вот действие Духа Святого было, чтобы этот человек был впечатлен от 그 моих слов. 사람이 발걸음을 주님께로 돌렸느냐 그 말이에요. И этот человек повернул свои стопы в сторону Бога. 말씀 Вопрос в 쪽으로 этом. 돌렸느냐 그 말이에요. Повернул свои стопы в сторону Слова. 무슨 말을 해도 Поэтому, что бы ни говорили, 듣는 사람이 감동도 하지 않고 아무런 변화도 없으면 если слушатель это абсолютно не тронул, и никаких изменений у него нет, 목만 아파요. так горло только у вас заболит. 시간 낭비예요 Это 그거는. потеря времени. 그런데도 자기는 뭔가 했다고 착각하는 거예요. Но все равно он заблуждается, думая, что он все же что-то сделал. 내가 말하고 살아가는 일에 То, что я говорю, как я живу, 주님의 역사가 뒤따라 왔느냐가 중요한 거예요. нужно смотреть, да вот за этим было действие Божие или нет. Вот это 사람들은 важно. 그런 것들을 체크하질 않아요. А люди это не проверяют. 그냥 내가 했다에 만족하는 거예요. Они довольствуются тем, что что-то сделали. 내가 뭔가를 했는데 말하고 행동을 했는데 Вот я что-то сделал, я говорил, я 그것도 поступил. 지속적으로 일정한 기간 동안 했는데 Да еще это делал это регулярно, определенное время, постоянно. 사람들에게서 아무런 아, 마음의 когда- 변화조차도 Никаких 생기지 изменений 않는다면 у слушателя не происходит. 뭐 해야 да? 돼요? Тогда что нужно делать? 지금 그 사람 문제가 아니에요. Сейчас проблема не в том человеке. 내가 나를 돌아봐야 돼. Я 내가 должен 나를. наглянуться на себя. 어디에서 Где 길이 막혔는지 преткновение произошло, преграда появилась. 어떤 문제가 내게 혹시 있지는 않는지 Может быть, какая-то проблема во мне самом. 그게 정상적인 그리스도인의 모습인 거예요. Вот так должен обычный христианин размышлять. 자, 그래서 Поэтому, 육신을 따라 살면 다른 사람을 구원하지 못합니다. если будем жить по плоти, не сможем спасти другого человека. 당연히 주 안에 다른 사람을 세우지도 못합니다. Естественно, не сможем, да, поставить человека в Господе Иисусе. 네 이웃을 네 몸같이 사랑하라는 율법의 요구도 이루지 И также мы не 못합니다. сможем исполнить требования закона, возлюби себя, как ближнего, возлюби ближнего, как самого себя. 구원받은 지 오래됐는데도 Бывает, что человек давно получил спасение, 육신을 따라 살면 а когда будет жить по плоти, 교회에 유익을 끼치는 것이 아니라 교회의 근심거리가 되고 아. 기도의 대상이 돼버리는 а 거예요. вместо того, чтобы принести какую-то пользу, наоборот, станет забота, переживанием. Церковь будет переживать за него, и он станет предметом молитвы для церкви. 그러니까 우리가 서로 만나면서도 Поэтому также, когда мы встречаемся друг с другом, 오랜만에 뵙습니다. когда говорим, давно я тебя не видел, 그런 целую 인사 받지 вечность, 마세요. пусть нам не так говорят, 그 부끄러운 줄 알아야 мы 돼요. нам должно быть стыдно, когда нам скажут такое. 그거 하나님의 책망으로 받아들여야 됩니다. Это нужно воспринимать как обличение 아, Божие. 내가 오랜만에 오니까 나를 반갑게 맞아주네. А не думай так, я давно не был, как меня с радостью встречают тут, когда говорят, не видели тебя 그런 욕신의 вечность. 생각에 사로잡히지 말라고요. Поэтому не будем мы одержимы вот этими плотскими мыслями. 요즘 무슨 일 있으세요? 이런 전화 받지 말라고요. И чтобы нам не звонили, не спрашивали, да, что происходит у тебя сейчас? 관심이고 사랑이지만 Кажется, ну да, человек интересуется мною, я вижу любовь, 다른 면에서 보면은 하나님의 책망이에요. а с другой 그게. стороны, это тоже обличение от Бога. 그래서 그리스도인이 다른 그리스도인에게 출석 문제 때문에 전화를 받는다. 굉장히 부끄러운 И 일입니다. поэтому христианину должно быть очень стыдно, когда ему звонят и спрашивают, почему ты не приходишь в церковь? 자, 육신을 따라 살면 그 생활 자체가 하나님과 원수가 되는 거예요. Если будем жить по плоти, сама жизнь становится вражеской для Господа. 주님을 기쁘시게 할 수 없습니다. Не мы сможем угодить Богу. 자, 구원받은 사람은 Так, спасенный человек, 기본적으로 주님을 사랑해요. как правило, он же любит Господа. 구원의 은혜에 보답하고 싶어요. У него появляется желание ответить на 그러니까 благодать 주님을 спасения. 기쁘시게 하는 삶을 살고 싶은 소원이 Вот 생긴다니까요. это желание появляется жить
так, чтобы угодить Богу. 내 삶이, 내 말과 행위가 주님께 기쁨이 되길 원하잖아요. И я желаю, чтобы мои слова, мои поступки, они действительно радовали Бога. 이게 작은 일로 생각하십니까? Неужели мы будем считать это каким-то маленьким делом? 성경을 읽어보세요. Вот почитайте Библию. 예수님이 웃었다는 말이 있어요, 없어요? Вот есть там такие слова, чтобы Иисус смеялся? 없습니다, 여러분. Нет такого, чтобы Иисус смеялся. 우셨다는 말은 있는데 웃었다는 말은 한마디도 없어요. Есть слово, что он там заплакал, но ни одного слова нет, что он смеялся. 주님이 이 땅에 사신 거 И то, что Господь жил на этой земле, 슬픔이었고요. все это сопровождалось печалью, 고통이었고요. страданием. 사람들의 상태에 대해서 얼마나 많이 고통하셨겠어요. Как он страдал, да, видя состояние людей. 자, 그런데 Но 이 땅에 계실 동안에 한 번도 웃지를 못했는데 но он не позволил себе ни разу смеяться, да, улыбаться, живя на этой земле. 구원을 받으면 Когда человек получает спасение, 주님께 웃음을 드릴 수 있는 삶을 살 수가 있다니까요. он сможет жить так, что Иисус, глядя на меня, он улыбнется. 사람들이 나에게 무엇이라고 하든지 그게 중요하지 않아요. И уже не важно, что люди скажут мой адрес. 나는 사람의 칭찬을 받고 싶은 것이 아니라 Я не хочу, чтобы люди меня 주님의 칭찬을 받고 싶은 거잖아요. хвалили, а чтобы Господь меня похвалил. 이 Так ведь? 생각을 딱 붙들어야 돼요. Нужно держаться за эти мысли 어떤 крепко. 사람들은 Есть такие люди, 내가 교회 안에서 뭘 조금 하면 사람들이 아이고 칭찬해주고 알아주기를 바래요. вот что-то сделает какое-то дело, да, и так хотят, чтобы люди сказали, какой ты молодец, похвалили 그건 тебя. 육신에 불과한 거예요. Но это все относится только к плоти твоей, 어떤 사람은 плотское желание. А кто-то 교회 안에서 무언가를 하고 вот что-то сделал в церкви 조용히 하늘을 봐요. и тихо взирает на небо. 사람들이 어떤 평가를 Да. 내리든지 주님이 나를 기쁘게 받으셨으면 만족인 거예요. Какую бы оценку люди не давали, он будет довольствоваться тем, что он угодил Богу. 그런 사고방식 속에 있어야 되고 생활방식 속에 То 있어야 есть 되는 нужно 겁니다. находиться, иметь вот такой образ мышления, образ жизни, чтобы 세상에서 был. 많이 칭찬받는 것이 결코 그리스도인에게 유익하지 않습니다. Вот когда в миру сильно хвалят тебя, это абсолютно не полезно для христиан. 그래서 성령을 쫓아 사는 그리스도인의 삶의 목적은 한 가지예요. Поэтому цель у христиан только одна: поступать по духу, это 주님을 존귀하게 하는 것, чтобы почитать Господа, 주님이 영광을 받는 것, ценить Господа, чтобы Он был прославлен, 그리고 주님이 기뻐하시는 거예요. и чтобы угодить или порадовать 그러니까 내가 Господа. 생각하고 행동하는 것이 정말 주님을 기쁘시게 하는 거냐, 주님이 영광을 받으시는 거냐를 따져야 되는 Поэтому, 겁니다. когда стоит, наверное, подумать то, что я думаю или поступаю, насколько это радует Господа, и я тем самым прославляю Его. 빌립보서 1장 Филиппийцам, послание филиппийцам, глава 1, 1장 20절 21절입니다. 20-21 стихи, страница 240. Филиппийцам, глава 1, стихи 20-21. Читаем. «При уверенности и надежде моей, что я ни в чем посрамлен не буду, но при всяком дерзновении и ныне, как и всегда, возвеличится Христос в теле моем, жизнью ли то или смертью. Ибо для меня жизнь Христос и смерть приобретение». 살든지 죽든지 바울은 그리스도가 나를 통해서 존귀하게 되는 것이라 그랬어요. То есть, будь он жив, либо умрет, для Павла было, чтобы Христос был возвеличен через него. 우리가 이 세상에서 사는 주된 목적입니다. Это и как раз и является главной целью, для чего мы живем на этой земле. 주님께 기쁨이 된다면 Если мы станем радостью для Господа, 당연히 형제 자매들에게도 기쁨이 될 수밖에 없어요. естественно, ничего не остается, как быть радостью для братьев и сестер. 우리가 왜 삽니까? Для чего мы живем? 구원받은 사람 왜 살아요? Вот спасенный человек для чего должен дальше жить? 주님의 영광을 위해서입니다. Для славы Господней. 나의 명예, 나의 영광을 위한 게 아니에요. Не для моей почести, не для моей славы, нет. 주님의 기쁨을 위한 거지. Все для того, чтобы радовать 내 Господа. 기쁨을 추구하고 사는 것이 아니에요. Нет, я не живу для своей радости. 근데 수많은 그리스도인들이 교회당에 앉아서 Но вот многие христиане, огромное число, находясь в здании церкви, 주님의 기쁨보다는 자기 기쁨을 쫓아가고 있어요. они больше переживают не о радости доставить Господу, да, а следуют, ищут своей радости, чтобы себе 이상한 доставить. 현상입니다. Это удивительно просто явление, странное явление такое. 육신에 있는 자들은 하나님을 결단코 기쁘시게 할 수 없다. Но ведь сказано, кто живущий по плоти никогда не смогут угодить Богу. 육신의 생각은 하나님의 뜻과 정반대고 원수가 돼요. Помышление плотские противится воле Божией, то есть становится враждой 그래서 для Бога. 우리 안에 있는 육신이라는 놈은요. Поэтому вот этот
подлец, вот эта плоть наша, которая находится у нас, 주님을 위해서 수고하는 거 싫어합니다. не хочет, чтобы мы трудились для Господа. 주님을 위해서 희생하는 거 싫어합니다. Также не нравится, когда жертвуем для Господа. 그리고 고난 받는 거 싫어합니다. Не хочет, чтобы мы проходили через труд скорби. 자기가 주인이 되고 싶어요. Он хочет сам стать хозяином. 나 좋은 대로 살아요. То есть человек живет так, как ему нравится. 내가 편한 대로 살아요. Будет жить, как ему 내 기쁨을 위해서 комфортно. 살아버려요. Для радости будет своей жить. 그러면서 И 하나님 말씀대로 살자고 하면 여러 가지 핑계, 변명거리 когда 늘어놓습니다. предлагает, давайте жить по воле Божией, приводит всякие оправдания, доводы. 변명하고 핑계하고 불순종하는 이유를 찾아내요. И вот находит поводы, да, то есть причины для того, чтобы только оправдаться, находить какие-то доводы, проявить непослушание. 구원받은 사람에게 있는 이 육신은요, Вот эта плоть, которая есть у спасенных людей, 하나님의 뜻에 굴복을 안 해요. она не хочет подчиниться воле Божией. 굴복할 능력이 없다니까요. И потому что нет этой силы для покорения. 육신에서 끄집어낸 거는 하나님과 아무 관계도 없는 И 것들이에요. поэтому 쓸모없는 것들이에요. то, что исходит из нашей плоти, не имеет никакого отношения к Богу, и оно ни на что не 그럼 годно. 무엇을 하나님이 기뻐합니까? А что тогда может порадовать 우리 Бога? 안에 성령이 왔고 Во-первых, Дух Святой пришел к нам. 새로운 피조물이 Да? 됐잖아요. Мы стали новым творением. 새로운 성품이 Да? 왔잖아요. Новые качества пришли. 새로운 본성에서 나온 것을 하나님이 기뻐하는 И 거예요. то, что исходит уже из новой натуры, вот это радует Господа. 그런데 마귀는 А вот дьявол, 내 육신뿐만 아니라 마귀조차도 не только плоть моя, но и сам дьявол, 그리스도인이 세상의 헛된 것에 마음이 뺏기도록 부추깁니다. он подстрекает на то, чтобы христианин увлекался чем-то ненужным, суетным в этом мире. 세상 Да? 풍속을 따라가게 합니다. Чтобы человек жил по обычаям этого мира. 세상 사람들이 사는 것처럼 사는 쪽으로 가도록 부추깁니다. То есть так подстрекает, чтобы человек жил, как все мирские люди живут так. 결국 하나님 앞에 아무런 쓸모없는 자로 만들길 И 원하는 в 거예요. итоге он хочет сделать из него человека, да, абсолютно ненужного для Бога. 주님을 섬겨야 되고 주님을 기뻐해야 되는 그리스도인이 Если христианин, который должен радовать Господа и должен служить Ему, 자기 육신대로 살고 будет жить по плоти своей, 이 세상의 마음을 빼앗겨서 산다면 если этот мир, да, отвлечет его полностью, 주님을 너무 슬프게 하는 거예요. насколько он будет огорчать 그건 Господа? 마치 간음하는 여자와 같은 И 거예요. он будет подобен женщине, блуднице, прелюбодейной. 세상과 벗된 것이 간음하는 것인 줄 너희가 알지 못하느냐? Неужели вы не знаете, что дружба с миром есть вражда против Бога, и это есть как бы прелюбодейство? 누가 간음하는 아내를 기뻐하겠습니까? 어떤 남편이? Вот какой муж будет радоваться жене, которая является блудницей? 세상 사람이 추구하는 것을 똑같이 추구하고 살아가는데 Вот когда человек точно живет, как все мирские люди, зачем они стремятся, и он тоже живет с этим. 그래서 생각이나 동기라는 게 신앙생활에서 매우 중요합니다. Поэтому и мысли, да, и мотивации в христианской жизни являются очень важными. 우리도 세상에서 일하면서 돈을 벌어요. Мы тоже, живя в этом мире, должны зарабатывать деньги. 그리스도인이 돈을 버는 것하고 비그리스도인이 돈을 버는 것의 목적 자체가 다르다는 거 Но сама 아십니까? цель, да, вы знаете, что она отличается. Для чего христианин зарабатывает деньги и не христианин зарабатывает 왜 деньги? 우리 돈 벌어야 돼요? А мы для чего должны зарабатывать? 주님을 기쁘시게 하기 위해서. Опять для того, чтобы радовать Господа. 주님을 기쁘시게 하기 위해서예요. Господа, чтобы порадовать. 그럼 주님이 기뻐하는 게 뭐예요? А чем мы можем порадовать Господа тогда? Что 복음을 전하는 является? 거라든가 Либо благовестие, 그리스도인들이 복음을 위해서 연합하고 협력하는 일이라든가 либо когда христиане объединяются, да, в деле благовестия все, 그리스도인들이 어려운 사람을 돕는다거나 когда христиане помогают нуждающимся людям, 하나님 말씀을 순종하는 것 или когда проявляют послушание Слову Божьему, 하나님 뜻대로 사는 거죠 한마디로. то одним словом можно сказать, что живет по воле Божией. 거기에 내 물질이 쓰여지느냐 하는 문제죠. И теперь вопрос, я вот трачу свои материальные средства на все это? 아니면은 Или 세상 사람들은요 вот mирские люди 자기 육신의 만족을 채우는데 돈을 다 씁니다. могут потратить все деньги для того, чтобы удовлетворить как бы желания плоти своей. 월급 받는 날이 기다려져요. Они ожидают дня зарплаты. 왜요? А для чего?
그걸로 이것저것 내가 원하는 것을 하기 위해서. А для того, чтобы это потратить на то, что душа моя желает, плоть моя. 생각이 그것뿐이라면 А если мысли только на этом 심각하게 고민해 봐야 돼요. ограничиваются, это нужно очень серьезно подумать тогда нужно. Серьезно просто. 똑같이 돈을 벌지만 Вот и та, и другая сторона зарабатывать деньги, 목적이 다르고 동기가 다를 수가 있는 но 겁니다. цель может отличаться и также мотивация, стимул. 그래서 세상의 마음 뺏기고 살면 안 돼요. И нельзя, чтобы мир захватил ваше сердце, 좋은 직장을 얻어서. вот чтобы хорошую работу я найду. 왜 좋은 직장 얻어야 되는데요? А почему я должен найти хорошую работу? 사람들에게 뻐기기 위해서요? Для того, чтобы похвалиться перед людьми, показаться. 내가 삶을 주님 앞에서 성실하게 살았다는 거를 그런 좋은 직장을 통해서 드러낼 수 있는 거예요. Через 하나님의 эту хорошую 영광을. работу, да, я могу явить славу Господню, что я все это делаю для славы Его. 부자 되기 위해서 돈을 막 열심히 모으고 아낍니까? Вот, либо мы вот для того, чтобы стать богатыми людьми, да, усердно экономим деньги, собираем эти деньги. 그것뿐이라면 Если только в этом наша цель, 그 하나님이 불어버릴 수도 있어요. и может Бог сделать так, чтобы все 그 это 물질 다 унесет, 불어버릴 수도 있어요. сдуется или унесется ветром 왜? Богом. 구원의 목적과 다르잖아요. Потому что это же отличается от цели 그러니까 항상 спасения. 하나님은 마음을 보시기 때문에 А поскольку Бог всегда смотрит на наше сердце, 마음의 동기가 무엇인가, поэтому смотрит, какие мотивации сердца у нас. 어떤 생각 속에서 Да. 무엇을 하는가가 굉장히 중요한 Очень 거예요. важно, какие мысли мы имеем и что мы делаем. 세상은 결과만 따져요. Если этот мир смотрит только на результат, итог, 근데 성경은 а Библия 그 동기, 시작부터 따져요. 과정까지 다 따지는 거예요. с самого начала, весь процесс, да, на все это смотрит, на мотивации, стимулы. 육신을 만족시키기 위해서 하나님과 원수가 되겠습니까? Что мы хотим стать врагом Божьим, да, для того, чтобы удовлетворять только плоть свою, 하나님이 принося 싫어하는 것을 радость. 기어이 해야 됩니까? И все равно будем делать до конца то, что не угодно Богу. 저는 가끔 Я иногда 혼자서 один, 실없는 웃음이 지어질 때가 있어요. бывает, раз и улыбка появляется на лице, 구원받았다고 말하면서 говоря, что получил спасение, 술 한 잔도 통제를 못하면서 не может контролировать даже одну рюмку водки 구원받았다고요? и говорит, что получил 그 사람이 спасение. 주님을 위해서 뭘 하겠어요? А что этот человек может сделать для Господа? 담배 하나도 못 참으면 한 개비도 못 참으면서 Если не может даже одну сигарету, да, контролировать или пачку сигарет. 여러분 주님을 위해서 내가 좋아하는 거 어느 것 한 가지라도 희생합니까? Вот я могу вот пожертвовать чем-то, да, что мне нравится, вот ради Господа. 술, 담배의 문제만이 И 아니에요. тут вопрос не только в алкоголе, либо курении. 제가 이런 얘기를 안 하고 싶은 게 뭐냐면 Вот на самом деле, почему я не хочу об этом говорить? 그렇게 수준 낮은 기독교가 아니기 때문에 성경은 기독교를 말하는 게 아니기 Потому 때문에 что Библия не говорит о христианине вот такого низкого уровня, чтобы давать. 기껏해야 우리가 구원받은 게 뭐 술 끊고 담배 끊으면 무슨 Да. 신앙의 승리를 한 겁니까? Если мы получили спасение для того, чтобы бросить курить и пить, это что тем самым одерживаем победу в нашей 뭐 духовной 무슨 жизни? 대단한 승리한 거예요? Что это великую победу одерживаем 뭐 тем 교회에서 самым? 훈장 만들어서 드릴까요? Может быть, тут создать какую-то медаль и дать вам? 기껏해야 술이나 담배 끊는 기독교로 만들지 말라 그 То 말입니다. есть я призываю, не будем превращать христианство, которое максимум направлено на то, чтобы бросать курить и пить. 우리는 하나님의 영광을 위해서 살고 Мы живем для славы Божией. 하나님께 웃음 짓도록 Да. 만들 수 있는 사람이에요. Это для того, чтобы мы могли тем самым своей жизнью сделать так, чтобы Бог улыбнулся, глядя на 세상이 нас. 알아주지 않아도 차원이 Да. 다른 거예요. И 차원이. пусть этот мир не признает, но по измерению, по величине мы должны отличаться. 수준 높은 신앙생활 하시라고요. Давайте 수준 будем 높은. жить духовной жизнью высокого уровня. 언제까지 땅바닥에서 기어가면서 신앙생활 할 До каких 거냐고요. пор будем жить духовной жизнью, ползая по этой земле? 자, 그래서 Поэтому, 육신을 만족시키면 кто будет жить для удовлетворения плоти, 결국 하나님과 원수가 됩니다. в итоге станет врагом Бога. 다른 사람에게도 해를 끼쳐요. И также будет наносить вред другому человеку. 자신도 비참해요. И сам станет несчастным. 가지가 나무에서 떨어지면은요. Вот если ветка, да, отпала от дерева,
버려져서 마른다 그랬잖아요. Ее бросают, то есть она высыхает. То есть она 사람들이 высыхает. 모아다가 불에 던지운다. И вот тогда люди собирают эти ветки высохшие и бросают в огонь. 그리스도인인 가지로서 И если мы представим, что если я христианин, являюсь веткой, 삐쩍 말라간다면 내 신앙이 и моя вера будет вот так засыхать полностью, будет засыхать, 그건 사람들에게 비웃음거리, 조롱거리밖에 안 되는 тогда я 거예요. становлюсь только посмешищем, издевкой, 결국 да? 내 삶이 복음을 회방하게 Со стороны 된다니까요. людей. Тем самым я как бы мешаю своей вере, то есть получаю богохульствую над своей 어떻게 верой. 말씀을 드려야 조금 하여튼 조금 иногда- 각성을 하고 살아갈지 모르겠어요. Я иногда думаю, какие же слова нужно донести, да, чтобы люди пробудились все же, пробудились. 육신을 쫓는 자는요. Живущий по плоти, 구원받았다고 하면서 육신을 쫓는 자는 세상에서 가장 어리석은 자입니다. который, в общем-то, получил спасение, но живет по плоти, это самый неразумный человек в этом мире. 여호와를 경외하는 것이 지식의 근본입니다. Начало мудрости – страх Господень. да. 여호와를 경외한다 그 말은 Вот бояться Господа 하나님 말씀을 귀하게 여기고 순종하고 – это 복종한다예요. тот, который очень ценит Слово Божие, проявляет послушание и подчиняется 왜 Слову. 하나님 말씀에 순종하고 복종하라 그랬을까요? Почему нужно, да, не только слушаться, но и подчиняться Слову Божьему или покоряться? 육신이 강해서 하나님 말씀에 무릎 꿇려지지 않는 것들이 있거든요, Потому что 사람마다. наша плоть такая сильная, и у каждого человека есть те качества, которые не позволяют преклонять колени перед Словом Божьим. 육신을 쳐서 И 굴복시키는 поэтому 거예요. нужно просто усмирять и покорять 사도 плоть 바울 свою. 자체도 그랬어요. Ведь сам Павел так и делал. 고린도전서 9장에 내가 육신을 Первое 쳐서 Коринфянам. 복종을 시킨다. В 9 главе он говорит, что я усмиряю и покоряю 왜? плоть 하나님께 свою. 쓰임을 받다가 Почему? Потому что ты использован Богом, 하나님께 쓰임을 Да. 받지 못할까 봐서 그렇게 а 한다고 вдруг 그랬어요. потом он не будет тебя использовать. Вот это он боялся, поэтому так и делал. 구원받은 사람이 하나님께 쓰임을 받지 못하는 것처럼 불행한 사태가 Наверное, 있어서는 самое 안 되죠. несчастное состояние, когда человек получил спасение, но Бог тебя не 그래서 использует. 주님을 기쁘시게 하려고 목표를 가지고 살면은 그 사람이 지혜로운 사람이 되는 Мудрый 겁니다. человек тот, который ставит цели своей жизни радовать Господа. 시편 110편 10절 110 псалом, 10 стих, 110 псалом, стих 10. 시편 110편 10절입니다. 110 псалом, стих 10, страница 623. Давайте читать. «Начало мудрости – страх Господень, разум верный у всех, исполняющий заповеди Его. Хвала Ему пребудет вовек». 자, 그 계명을 하나님 말씀을 지키는 자는 다 좋은 지각이 있는 자다. 지혜롭다 그 말이거든요. Написано, кто исполняет заповеди Его, значит, у него верный разум, да, восприятие правильное. 그 사람이 여호와를 찬송하는 삶을 살아가는 거고 이거는 영원한 값어치가 있는 것이다 그 말이죠. Этот человек будет хвалить Господа, да, это действительно имеет вечную ценность. 자, 그래서 동일하게 구원을 받았지만은 Бывает, что одинаково все получили спасение. 하나님을 기쁘시게 하는 사람도 있고 Есть человек, который радует Господа, 슬프게 하는 사람도 있어요. но и есть, которые печалят Его. 근데 그 결과에 따라서 마지막 때에 И вот по итогу этому в последние времена 하나님이 그리스도인들도 심판하신다 그랬어요. мы знаем, что Господь будет и христиан судить, да? 자기 입으로 자기가 행한 것을 하나님 앞에서 전부 다 말해야 되는 Когда 거예요. человек, каждый христианин своими устами должен доложить Господу, что он делал и как жил. 고린도후서 5장 9절에 그리스도의 심판대가 있다고 했고 Во 2 Коринфянам 5 главе там написано о том, что есть суд или судилище Христова. 각 사람이 자기 입으로 자기 행한 것을 다 말한다 И каждый 그랬으니까 человек своими устами должен доложить ему, что он делал, как он жил. 부끄럽게 되는 사람이 틀림없이 있을 И явно 거예요. будут те люди, которым будет стыдно. 그래서 내가 사는 것도 주님을 기쁘시게 한다면 살아야 되는 거고 Поэтому я живу, да, если моя жизнь для того, чтобы радовать Господа, я живу, 죽는 것이 주님을 기쁘시게 하는 거라면 죽어야 되는 게 맞아요. и будет правильно, если смерть является приобретением для Господа, радостью для Него, тогда 어떤 희생을 하고 어떤 고난이 찾아와도 я должен умереть. И поэтому какая бы жертва там скоро ко мне не пришла, 하나님을 기쁘시게 한다면 если все это для радости Господней, 그렇게 해야 돼요. я буду так делать. 이것이 가장 좋은 길이기 때문에 그래요. Потому что это и есть превосходный путь. 자, 보세요. Вот смотрите, 에바브로디도는요. Епафродит был, да? 병들었어요. Он заболел.
교회 근심이 됐어요. И стал переживанием для 근데 하나님이 церкви. 그를 치유했어요. 낫게 했어요. Но Бог исцелил его, 그 교회의 기쁨이 되게 했어요. чтобы он стал радостью для церкви. 근데 어떤 사람은요. А вот есть такие люди, 그냥 병들었는데 그대로 내버려 두셨어요. вот заболел он, да, но Бог так и оставляет его. 왜? А почему? 병든 채로 있는 것이 하나님께 영광을 드릴 수 있는 길이기 때문에 그래요. Потому что, когда он находится в болезни, тем самым это является путем для того, чтобы и радовать Господа. 병 중에도 Чтобы и в болезни, находясь, 낙심하지 아니하고 если он не унывает, 하나님 뜻대로 사는 쪽으로 계속해서 추구하며 살아가는 거예요. без конца он стремится все же жить по воле Божией. 하나님을 기쁘시게 했고 Тем самым он порадовал Бога 모든 성도를 기쁘게 и 했어요. порадовал всех святых. 그게 작은 일이겠습니까? Как вы думаете, это мелочь? 그러니까 그리스도인은 병이 들었어도 поэтому 건강해도 Христиане либо здоровы, либо больные, 어떤 형태에 있어 상태에 있었어도 하나님을 기쁘시게 살 수가 있다는 в 거예요. каком состоянии не были, они могут радовать Бога. 여러분 세상에서 오래 사는 것이 행복이라고 생각하십니까? Неужели мы думаем, что счастьем является жить долго на этой 그럼 земле? 그리스도인들은 다 오래 살아야죠. Тогда все христиане должны жить долго-долго. 아니요. Нет. 어떤 사람은 짧게 사는 것이 Для кого-то, вот как раз, когда он мало проживет, 하나님께 기쁨이 될 수도 это 있고요. может стать и радостью для Господа. 어떤 사람은 조금 길게 살아야 하나님께 영광이 될 수도 А 있는 кто-то 사람이 должен жить 있고 подольше, тоже, тем самым тоже порадовать Господа. 하나님이 우리의 걸음을 인도해 가시기 때문에 Но поскольку Бог направляет наши стопы, 짧든 길든 하나님을 다. 섬기는 것이 그렇게 가장 지혜로운 или 거예요. 영광이 длинного, 되는 거예요. но самая большая мудрость и слава для Господа – это послужить Ему. 12 제자를 Вот 12 учеников 선택하셨잖아요. Господь избрал. 야고보는 뭐 얼마 지나지 않아서 제일 먼저 죽었어요. 칼 맞아서. Не прошло и много времени, да, и Иакова же убили вот как раз, сам 왜? первый умер как мученик. 그것이 교회와 하나님을 위해서 유익한 것이었기 때문에 그런 거예요. Потому что это было на пользу для церкви и для Господа. 근데 요한은요. А вот Иоанн, 오래오래 살았어요. апостол, 90살까지. 90살 дольше всех 넘게. прожил, больше 90 лет прожил. 제자들 다 Да? 죽었는데. Уже все ученики умерли до него. 왜? А почему он так 이것이 долго 훗날 жил? 교회를 위해서 유익하기 때문에 Потому- 영광이 되기 때문에 그런 Потому 거예요. что его жизнь, да, в итоге будет полезна для церкви и для славы Божией. 그래서 요한 복음을 기록했고 Поэтому он написал Евангелие от 요한 Иоанна, 서신서를 3편이나 기록을 했고 3 послания от Иоанна 요한 написал, 계시록까지 и 기록했잖아요. написал еще Откровение Иоанна. 그건 오래 살아야 가능한 거예요. Но это 오래 возможно, 살아야. когда человек долго живет на этой земле. 스데반은 А 아주 Стефан 이른 나이에 죽었잖아요. в очень раннем возрасте умер, 근데 получается. 이 스데반의 죽음으로 말미암아서 복음이 전 세계로 퍼져나가는데 Но благодаря 얼마나 смерти 그 정점이 되잖아요. А Иоанн, то есть Стефана, да, благая весть, она распространилась по всему миру, и поэтому это была кульминация его смерти. 여러분 오래 사는 것이 최고라고 착각하지 Поэтому 마세요. давайте не будем питать иллюзии, что жить долго – это и есть благо, благословение. 어린 아이 때 죽었다고 불쌍하다고요? Что жалко, что вот ребенок маленький умер. 육신의 눈으로 봤을 때 그런 거예요. Когда плотскими глазами смотрим, это действительно так жалко. 어릴 때 죽으면은요 А когда во младенчестве умирает, 세상에 아주 고통스러운 거 안 봐도 되잖아요. 안 да, 봐도 он же избежит того, чтобы не видеть вот эти все страдания в этом 인생의 мире. 비참한 Да. 거 안 봐도 되잖아요. Он не переживет, вот, не будет переживать эту несчастную жизнь на этой 조금만 земле. 생각해도 그것도 복일 Да. 수 있는 거예요. Поэтому чуть-чуть, если подумаем, мы должны здесь увидеть и благо. 그래서 중요한 거는 Ладно, важно, что является важным. 현재 내가 어떤 그리스도인의 모습으로 사느냐가 중요한 거예요. Очень важно. В настоящее время, как я живу, как христианин. 내일 일을 너는 자랑하지 말라. Не хвались завтрашним днем, 하루 сказано. 동안에 무슨 일이 날는지 알 수 없다고 Поскольку не знаешь, что 말씀하셨습니다. сегодня случится, так ведь? 내일 아침에 내가 눈을 뜰지 어떻게 알아요? Откуда я знаю, что завтра утром я проснусь, глаза открою? 오늘이 마지막 날인지 어떻게 알아요? Откуда я знаю, что сегодня может быть последний день у меня? 그래서 지금 그리스도인의 Поэтому- 삶을 중요하게 생각하셔야 Поэтому 됩니다. христиане должны придать важное значение нынешней жизни. 그래서 어떤 고난과 희생이 오더라도요. И поэтому какие бы трудности или жертвы не пришли ко 우리는 мне, 소망이 있는 사람이기 때문에 поскольку у нас же есть надежда, 기쁨으로 그 길을 갈 수가 있는 и 거예요. поэтому мы сможем идти с радостью по этому пути. 자, 육신을 쫓지 않고 성령을 따라서 살아가는 모습은요. Вот этот облик, когда человек живет не по плоти, а по духу, 결국은 예수님을 닮아가는 생활이거든요. и в итоге мы приходим к тому, что живем подобно Иисусу Христу. 그것이 진정으로 하나님의 자녀가 아들이 되었다는 증거입니다. Это 구원의 является 증거예요. истинным доказательством, что ты дитё Божие, что ты спасенный. 여기 로마서 8장 9절에 보면은요. Вот в 9 стихе к Римлянам 8 главе. 너희 속에 하나님이
영이 거하시면 Если только Дух Божий живет в вас, 너희가 육신에 있지 않고 영에 있다. значит, вы не по плоти живете, а по Духу. 너 신령한 자다. 너 거듭난 자다. 그 말이에요. Это означает, что вот ты духовный человек, рожденный свыше. 그런데 Но 누구든지 그리스도의 영이 없으면 если же кто Духа Христова не имеет, 그리스도의 사람이 아니다 то 그랬잖아요. и не его, то есть не Да. Христов. 그리스도의 사람은 누구를 가리키는 거예요? Вот когда говорится о Христовом человеке, 그리스도의 영, 성령이 있는 사람이에요. кто имеется в виду? Тот, который имеет Духа Христова, то есть Духа Божьего. 또 다른 말로 하면 А другими словами, 그리스도가 그 속에서 살아가고 있는 사람이에요. это тот человек, у которого Иисус Христос пребывает в нем, живет в нем. 또 다른 말로 하면은요. А еще другими словами, 그리스도처럼 살아가는 사람이에요. это человек, который живет подобно Христу. 이 사람이 그리스도의 영이 있는 사람이다 Вот у 그랬잖아요. этого человека тогда есть Дух Христов. 한 Да? 사람이 확실하게 구원받았다는 증거가 여기에 있습니다. Вот как раз доказательство того, что человек точно получил спасение. 그 사람의 말과 행동과 생각 속에 그리스도가 보여야 되는 거고 И поэтому в своих словах, поведениях и поступках, да, он должен являть Иисуса Христа. 그리스도의 모습이 보여야 돼요. Чтобы облик Иисуса Христа был 그러니까 виден. 우리가 형제 자매들 볼 때도 잘못 보고 있는 거예요. Иногда мы неправильно смотрим, когда смотрим на братьев и сестер. 형제 자매들 어떻게 봐야 돼요? Вот как мы должны смотреть на братьев и сестер? 사람마다 단점도 있고 약점도 있죠. Да, у каждого человека есть достоинства и недостатки, 근데 그런 것만 보면 안 되죠. но не нужно только на это обращать внимание. 뭘 봐야 돼요? На что нужно смотреть? 저 사람 속에서 어떤 그리스도의 모습이 나타나는가? Нужно смотреть, вот когда я смотрю на этот человек, какие качества Христова проявляются в нем. 그거 한 가지만 Христа. 있으면은요. Если хотя бы это одно я увижу, 인간적인 약점, 흉허물 Да. 아무 문제 될 것 없어요. тогда никакие проблемы не будут представлять, никакие проблемы, вот эти недостатки физические 네, или 주님 какие-то 피로 동일하게 качества. 구원받은 존귀한 Да. 사람이니까요. Потому что для меня это просто ценный человек, он также кровью Иисуса Христа искуплен. 근데 많은 그리스도인들이 Но 교회당에서 почему-то многие христиане, находясь в здании церкви, 그리스도의 닮은 모습을 보려고 하는 것이 아니고 вместо того, чтобы увидеть черты, схожие с Иисусом Христом, 인간적인 약점, какие-то 단점, 흉, 허물 이런 거 본단 말이에요. человеческие недостатки смотрим, немощи какие-то, чтобы немножко покритиковать, осудить его. 왜 그렇게 되느냐? Почему так получается? 잘못 보고 있기 때문에 그런 거예요. Потому что неправильно видим или смотрим. 마땅히 보아야 될 것을 보지 않고 Не видим того, что непременно должны увидеть, 보지 않아도 될 걸 보는 거예요. и смотрим на то, что можно и не видеть. 여러분 형제 자매 모습 속에서 그리스도의 모습을 찾으세요. 그리스도의 Поэтому в 모습. облике братьев и сестер находите черты Христа. 반드시 그런 것들을 Да. 볼 수 있습니다. И 구원받았다면. если человек спасенный, непременно это можно увидеть. 여기 하얀 벽이 있는데요. Вот здесь есть белая стена тут, 거기 까만 점 작은 거 하나가 찍혀 있어요. и вот там есть маленькая какая-то черная точка. 어떤 사람은요. И кто-то 아주 그 까만 점만 봐요. видит только эту черную точку, 대부분 하얀데. хотя в основном-то белая стена. 그리스도인들이 그렇게 될 수가 Вот 있는 거예요. христиане 그리스도인이. могут так видеть. 우리는 그리스도다워야 됩니다. Мы должны походить на Христа. 그래서 예수님도 Также Иисус Христос. 육신을 쫓지 않고 성령을 쫓아 사셨어요. Он жил не по плоти, а по Духу Божьему. 자기를 기쁘게 한 게 아니라 하나님을 기쁘시게 했고 Он угождал Богу отсюда, не радовал себя. 사람을 구원하기 위해서 십자가로 И 나가셨잖아요. чтобы спасти людей, пошел на крест. 로마서 15장 3절에 보면은요. Римлянам 15:3 그리스도께서 자기를 기쁘게 하지 않았다고 돼 있습니다. написано, чтобы ибо Христос не угождал себе. 여러분, 좋은 열매를 맺어야 비로소 좋은 나무인 걸 아는 거예요. Вот нужно, чтобы дерево приносило хорошие плоды, да, и тогда мы узнаем, что это доброе дерево. 행함이 나타나야 믿음이 있다는 걸 비로소 알게 되는 То есть, 거예요. когда дела проявляются, тогда впервые узнаем, что да, у него есть вера. 그리스도를 닮은 삶이 나타나야 비로소 그리스도가 있구나라고 우리는 말할 수 И 있습니다. можем сказать, что да, в нем живет Христос, когда видим, как у него проявляются черты, схожие с Христом. 그래서 Поэтому 하나님을 믿는다고 말하는 사람들에게 вот людям, которые говорят, что они веруют в Бога, 교회에게 무슨 말씀을 하셨느냐? вот что сказано церкви. 고린도후서 13장 5절 Во 2 Коринфянам 13:5 고린도 교회에 하는 말입니다. слова, правда, обращенные к церкви Коринфе. 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 시험하고 너희 испытывайте 자신을 확증하라고 얘기한 거예요. самих себя, верили вы, самих себя исследуйте, сказано. да? 신앙생활은 입으로 하는 것이 Поэтому 아니고요. наша духовная жизнь не на словах, 머리로 하는 거 아니에요. не в уме,
손과 발로 하는 거예요. а 손과 руками и 발로. ногами должна проявляться. 실제로 행위가 Да? 드러나야 돼요. Что реальные поступки, дела были. 정말로 좋은 열매가 맺어야 좋은 나무가 되는 겁니다. Действительно нужно приносить добрые плоды, 인정할 수가 있는 чтобы 겁니다. признали, что да, это доброе дерево. 왜 그리스도인이라는 이름이 붙은 줄 А 아세요? вы знаете, от чего возникло это слово «христианин»? 바울과 바나바의 전도로 안디옥에 많은 성도들이 А 생겼어요. благодаря проповедованию, да, Павла и Варнавы в Антиохии возникло много святых людей, 1년 верующих. 동안 계속해서 말씀을 В 배웠는데 течение года они без конца изучали Слово там, 그들이 성령을 따라서 산 거예요. и они жили действительно по Духу 그러니까 성령을 Святому. 따라 산 게 드러난 거예요. И это было видно, что они живут по Духу. 그래서 그리스도인이라고 이 외부 тогда 사람들이 불렀다고 되어 Внешние 있습니다. люди впервые стали их называть 사도행전 христианами. 11장 Давайте откроем. Деяние, 11 глава. 사도행전 11장 25절 26절 25-26 стихи. 11 глава Деяний, стихи 25-26. Страница 145. Читаем 20. «Потом Варнава пошел в Тарс искать Савла, и, найдя его, привел в Антиохию. Целый год собирались они в церкви и учили немало число людей, и ученики в Антиохии в первый раз стали называться христианами». 여기 1년 В 동안이죠. течение года, получается, целый год. 함께 1년 동안 같이 살았던 거예요. 신앙생활을 했던 Они 거예요. жили все вместе, жили духовной жизнью. 근데 그들을 보니까 И глядя на них, 세상 사람과 다른 것들이 나타나는 거예요. они видели черты, которые отличаются от мирских 그래서 людей. 새로운 종류의 사람으로 구분을 한 То есть 겁니다. как бы их поэтому отделили их, да, как категорию новых людей, отдельно, 그리스도인이라고 그들을 불렀다는 и 거잖아요. стали их называть 그들은 христианами. 세상 사람과 달랐던 겁니다. Они действительно отличались от мирских людей. 그래서 그들이 우리와 다르다라는 것을 세상 사람도 스스로 알게 된 거예요. 그 눈에 сами- 보이는 것을 통해서. Мирские люди, да, глядя на них через видимо, они поняли, что они отличаются от нас. 자, 하나님께서 네 번째 명제는 우리를 왜 구원해 주셨느냐. И в-четвертых, да, вот для чего Бог спас нас? 왜 죽은 내 영혼을 살려 주셨느냐. Для чего Он оживотворил дух мой мертвый? 로마서 8장 Римляна 8 глава, 10절 11절입니다. 10-11 стихи. 10 и 11. «А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но дух жив для праведности. Если же дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела духом своим, живущим в вас». 의를 위해서 살라고요. Чтобы жили для праведности, для правды. 천국에서 하나님이 주시는 영광을 얻도록 하기 위해서요. Для того, чтобы мы имели вот ту славу, которой будем наслаждаться вместе с Христом в Царстве 그래서 Небесном. 의를 위해서 우리가 살아난 거예요. И поэтому живый дух наш ожил для праведности. 왜 내 영혼을 살려 주셨느냐? Для чего Бог оживотворил мой дух? 성령 주셨지요. Во-первых, Духа Святого дал нам 하나님과 끊어진 교통을 회복한 거죠. и восстановил вот эти прерванные отношения с Богом, 더 이상 죄 짓지 말라고요. чтобы больше не 이제 грешили. 의롭게 한번 살아보라고요. 이 Чтоб 세상에서. Теперь поживи в этом мире для праведности. 자신을 위해서만 살지 말고 이제 주님을 네. 위해서 살아보라고요. И теперь не живи только для себя, поживи для Господа. 남들에게 근심 주지 말고 Что не огорчай других людей. 그들을 구원받도록 이끌어서 나바로. 기쁨과 행복을 주라고. Приведи их, чтобы они получили спасение, чтобы они также имели эту радость и мир. 그러니까 세상에서 있으나 마나한 사람이 아니라 매우 중요한 사람이 되는 거예요. И поэтому мы становимся не просто людьми, живущими на этой земле, да, а очень важными людьми 얼마나 становимся. 중요한 사람인 줄 아세요? А знаете вы, насколько важные люди? 소돔성의 운명은 Вот судьба Содома и Гоморры, 의인 10명에게 Да. 달렸어요. 의인 она 10명. зависела от 10 праведников. 의인 10명만 있으면 소돔성 Да. 멸망시키지 않는다고 Нужно 했거든요. было, чтобы хотя бы 10 праведников нашлось, и тогда эти города не были бы 여러분, разрушены. 그리스도인의 참된 가치는요. Поэтому действительно истинная ценность христианина, 세상이 멸망할 때에 вот когда будет погибель этого мира, 주님의 심판 때에 когда будет суд Божий 가장 производиться, 분명하게 드러나요. вот это будет четко проявлено. 소돔성 멸망시킬 때에 Вот когда истреблялись Содом и Гоморра, 의인 10명이 없어서 그 성을 불과 유황으로 멸망시켰잖아요. Бог истребил, да, огнем и серой этот город из-за того, что не было 10 праведников. 창세기 19장에 분명하게 그렇게 Об 되어 этом четко 있습니다. написано в Бытие 19 왜 главе. 선민 이스라엘이 하나님께 심판을 받았느냐? Вот почему избранный Божий народ Израиль был осужден Богом. 에레미야 성경에 В 보면은요. книге Иеремии 네가 예루살렘 거리를 왕래하여 보라.
Вот походите по городу Иерусалиму, 의인 한 사람이라 있는가 찾아보라 그랬어요. найдите хотя бы одного праведника там. 하나님 신앙의 중심지인 예루살렘에 Вот это центр веры Божией, в этом Иерусалиме, в этом 의인 центре 한 사람이 없는 거예요. не оказалось ни одного праведника, ни 하나님의 одного. 심판을 피할 수가 없었습니다. Поэтому они- 예루살렘일지라도. Хоть и Иерусалим был, невозможно было избежать суда Божьего. 여러분, 이 세상이 지금까지 심판받지 않고 존재하는 이유가 뭔 줄 А 아세요? вы знаете, почему до сих пор этот мир не истреблен, а существует? 물론 하나님의 사랑이 크게, 은혜가 크게 작동하고 Может быть, 있지만 здесь работает, конечно, вот эта великая любовь Божия, его милость к людям. 성경을 통해서 보면은 Но через Библию, если посмотреть, 이 모스크바에 다만 몇 사람이라도 참으로 거듭난 사람이 있기 Значит, 때문입니다. в Москве есть хотя бы несколько, но рожденных свыше людей, 그들이 심판을 праведников. 막고 있는 거예요. Вот на самом деле они создают преграду для суда 그들의 Божьего 값어치 때문입니다. из-за их ценностей. 그래서 아직도 Поэтому 복음이 еще благая весть 전해질 시간이 남겨져 있는 осталось 거예요. время для благовестия. 그것이 그리스도인들 때문인 겁니다. И все это 여러분. благодаря христианам. 그냥 교회 다니는 사람 말고요. 거듭난 사람들. Я не имею в виду те, которые просто ходят в церковь, именно рожденных свыше. 그 우리 가치는 전혀 다른 Поэтому 거예요. наша ценность совсем отличается. 세상 사람들이 우리를 비웃고 조롱해도 우리는 Ну, 스스로가 누구인지를 알아야 됩니다. Пусть этот мир смеется над нами, может быть, издевается, но мы сами должны знать, кто мы перед Богом. 그런 점에서 그리스도인은 이 세상에서 매우 중요한 И с этой 사람이에요. точки зрения христианин является самым важным человеком в этом мире. 그래서 더 이상 헛되이 살지 말고 하나님의 Да. 영광을 위해서 살라고 우리를 살리신 И 거예요. поэтому Бог оставил нас живых, чтобы больше не жили попусту в суете, а Е- жили для славы Божьей. 이 땅에 오셨던 예수님처럼 거룩하게 살라고 한번 살아보라고 우리 영혼을 살리신 거예요. Бог оживил наши души для того, чтобы мы пожили вот замечательной жизнью, как Иисус на этой земле. 그래서 세상에서 썩어질 것들을 위해서 살지 말자는 Чтобы не 겁니다. будем жить, держась за тленное в этом мире. 자, 그래서 Поэтому 로마서 6장 11절에는 в 6 главе 11 стихе к римлянам 찾아보셔도 좋습니다. можно и найти. 너희도 너희 자신을 죄에 대하여는 죽은 자요. Так и вы почитайте себя мертвыми для греха, 그리스도 예수 안에서 하나님을 대하여 산자로 여길지어다. живыми же для Бога во Христе Иисусе Господе нашим. 주님은 누구의 산자의 하나님입니다. И Бог является Богом для живых. 내가 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이라고 Как он 했잖아요. сказал, что я Бог Авраама, Исаака и 내 Иакова. 모든 산자의 하나님이다. То есть я Бог для всех живых. 내 영혼이 살았다면 Если мой дух живой, 하나님은 나의 하나님인 значит, 거예요. Бог является моим Богом. 하나님하고 3인칭이 아닌 거예요. Не то, что вот я просто говорю Бог, что ты триединый. 나하고 밀접하게 관계가 있는 내 하나님이 된 Это мой 거거든요. Бог, который имеет ближайшее отношение ко мне, близко очень. 그래서 Поэтому, 하나님을 대해서는 산자로 여길지어다. и 구원받은 поэтому 사람은. спасенный человек – это живой же для Бога. 근데 구원받지 않은 사람은 А для кто не спасенный, 온통 자기뿐이에요. он только он, и все. 자기 욕심, Он живет для своей алчности, 자기 계획, для своих планов 자기 каких-то, 행복, для своего счастья, 자기 이상, для своих идеалов 자기 каких-то, 의지. для своей силы воли. 전부 다 자기예요. Все для себя только живет. 이게 구원 안 받은 사람 특징이에요. Это особенность неспасенного 교회 человека, 안에 앉았어도. хоть он сидит в здании церкви. 그러니까 기도하는 거 들어보면 알아요. Да, это можно узнать по тому, как он молится. 기도 제목 가만히 들어보면요. Послушайте, о чем молится этот человек. 전부 다 자기밖에 없어요. Все только о себе молится. 나를 위해서 내 자식이 잘 되게 Господь, 해주시고, благослови моих детей 나를 위해 для 돈도 меня, 좀 잘 벌게 чтобы я мог 해주시고, зарабатывать 나를 위해 деньги, 사업도 잘 되게 해주시고, чтобы бизнес для меня 나를 위해 процветал, 건강하게 해주시고, я был здоров для себя только. 뭐 하나님이 커피 자판기입니까? Чтобы Бог это автомат, который выдает кофе там. 그렇게 누르면 다 Да? 나와요? Если нажмем, как монету кинем, все появляется. 이게요, 다 자기뿐일 때 Вот когда все для себя только. 교회에 앉아 있는 사람은 자기에 대해서 심각하게 고민해야 됩니다. Если человек такой сидит в церкви, он должен очень серьезно подумать о себе. 거기에 영의 생각이 어디가 있으면 Где там мысли, помышления о духовном? 하나님의 기쁨이 Да? 어디가 있으면 그 기도 Где 속에 такие мысли, чтобы порадовать Бога? 그 기도 속에 Его? 하나님의 영광이 어디가 있냐고요. Где его молитвы, чтобы прославить Бога? 기도하는 거 들어보면 알아요. Да это можно узнать по молитве его. 저 사람 구원 안 받았구나. А, это человек не спасенный, 저 사람 значит. 구원 받았구나. 왜 몰라요? Или этот спасенный, точно можно узнать. 기도하는 내용이 다른데, Да. 제목이 다른데. Если совершенно отличается содержание молитвы, тема молитвы. 하나님이 영광 받으시고 기뻐하신다면 Если Бог будет прославлен и будет радоваться, 내가 영광 받지 않아도, пусть у меня не будет этой славы, 내가 기뻐하지 않아도 пусть я не буду радоваться, 아무 문제가 될 게 없잖아요. никакой проблемы ведь не будет. 하나님이 나의 주님이신데 Потому что Господь Бог есть мой Господин.
내가 그리스도 예수 안에 Да? И 있는데 я во Христе Иисусе нахожусь. 이 땅에서의 삶이 어떠한들 무슨 Поэтому 상관이에요? какая жизнь на этой земле, какая разница? 장차 망할 성이라 그랬어요, Если 성경은. сказано, что это город погибели в будущем. Да. 어차피 하나님의 심판으로 망할 성이에요. Все равно 이 будет, 세상은 этот мир погибнет, да, будет истреблен благодаря суду 언제 Божьему. 끝이 나도 끝이 납니다. Все равно же конец когда-то придет, 우리는요, а мы 나그네와 행인이라 그랬어요. сказано, что мы путники и странники на 여러분 этой 나그네 земле. 맞아요? Вы считаете себя странниками, путниками? 그리스도인은 이 세상에서 나그네입니다. Христиане на этой земле 이 세상은 내 странники. 집이 아니단 말이에요. Это означает, что этот мир не является моим домом. 나그네라는 말은 곧 가야 될 집이 따로 Путник. 있다 그 Это означает, что у 말이잖아요. него есть другой дом, куда он должен попасть. 영원한 Да. 하나님의 처소. Это вечная Божья обитель 사람들이 вечная. 말하는 바로는 그 천국이 내 집이다 그 말이에요. Как люди говорят, что Царство Небесное есть мой дом. 그렇게 좋은 집이 있는데 Есть такой замечательный, хороший дом. 이 땅에서 끄바르찌를 하나 없다고 해서 문제가 Да. 됩니까 그게? И поэтому проблема является для меня, что у меня нет квартиры на этой земле. 끄바르찌를 없어도 기껏해야 몇십 년이에요. Без квартиры все равно ты можешь прожить. Только, ну и то сколько проживем, несколько десятков лет кто-то. 주님의 처소로 나를 이끌어 가실 겁니다. А нужно мы должны, чтобы попали в Божью обитель. 구원받지 않은 사람은 온통 자기뿐이에요. Итак, неспасенный человек думает только о себе. 자, 하나님이 우리를 죄의 종이었는데 Вот смотрите, мы были когда-то рабами греху, 육신의 раболепствовали. 종이었는데 Были рабами плоти своей 세상의 когда-то. 종이고 마귀의 И 종이었는데 были рабами плоти этого мира и дьяволу. 거기서 우리를 Но 건졌잖아요. Бог спас нас, да, избавил нас от этого. 의의 종을 만들어 Чтобы 주셨고 мы стали рабами праведности. 성령의 종으로 만들어 주셨고 Чтобы рабами Духа Святого стали. 주님의 종으로 만들었고 Стали рабами Господа Бога. 주님을 섬기며 살도록 은혜 베푸신 거예요. И дал благодать на самом деле, чтобы теперь жили для Господа. 자, 디도서 2장 14절. Послание Титу, 2 глава. Тит, глава 2. Страница 260. И стих 14절입니다. 14. Который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам. 우리를 구속하신 목적이 뚜렷합니다. Вот четко мы видим цель, для чего Он избавил нас, да? 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하기 Чтобы был 위해서다. ревностный народ добрым делам. 최고의 선한 일은 영혼을 건지는 것. А лучше, самое большое доброе дело – это спасать людские души. 그리고 이 땅에 사는 동안에 끊임없이 선을 행하는 삶, 의롭게 사는 И 삶입니다. пока живем на этой земле, жить бесконечной, доброй жизни, 자, 그렇게 совершая добро. 그렇게 살다가 И вот так живя, 우리 안에 있는 성령께서 Дух Святой, который в нас, 우리 죽을 몸도 부활의 몸을 입게 하신다는 겁니다. Он воскресит потом и наши мертвые тела. 성령을 따라 살다가 성령으로 부활합니다. То есть живем по Святому Духу, и этот Дух Святой нас воскресит. 로마서 8장 11절. 11 стих 8 главы к Римлянам. Читаем. «Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то, воскресивший Христа из мертвых, оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас». 구원받은 사람은 그리스도의 영, 성령이 있는데 Если спасенный человек, значит в нем есть Дух Святой, Дух Христов. 우리 안에 있는 이 성령이 마지막 때 우리 몸을 부활하도록 И 역사합니다. этот Дух будет действовать как последний момент, Он воскресит наши 그래서 тела. 우리는 부활을 기다리고 있어요. И 부활을. поэтому в ожидании воскресения. 이건 성령의 역사로 이루어진다는 И это 겁니다. совершится благодаря действию Святого Духа. 그리스도 예수를 죽은 자 가운데서 살리신 분도 하나님이셔요. Если Дух Божий, да, воскресил Иисуса Христа из мертвых, 근데 하나님께서 그리스도를 죽은 자 가운데서 살리신 것처럼 но так же, как Бог, да, воскресил из мертвых Иисуса, 그 능력으로 장차 죽을 몸에서도 우리를 살리셔요. и 부활시킨다는 거예요. силой этой Он и нас, мертв когда-то, воскресит. 그래서 성령을 Да. 받았다 그 У 말은요. нас будет воскресшее тело, значит, получивший Духа Святого, 우리 죽을 это 몸이 부활한다는 보증으로 주신 겁니다. 보증. дано как бы гарантией или залогом того, что и мертвые тела наши когда-то воскресят. 에베소서 4장 воскреснут. 3절. Ефесянам, 4장 3절입니다. 4 глава, 3 стих. 잠깐만요. 하나님의 성령을 30줄이에요. 예, 예. 30 стих.
근심하지 예, 말라고요? 예, 예. 30 стих. «И не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления». 성령을 근심하게 하지 말라. Не оскорбляйте написано, то есть не 육신을 따라 огорчайте. 살면 성령을 근심하게 해요. Конечно, если будем жить по плоти, будем огорчать Духа Святого. 너희가 구속의 날까지 성령으로 인쳤다는 거잖아요. Вы же запечатлены Духом Святым в день искупления. 여기 구속은 몸의 구속을 말하는 겁니다. Здесь под искупление имеется в виду искупление плоти. 아담은 범죄했어요. Вот Адам согрешил, 영도 죽었고 육신도 930살에 Да. 죽었어요. у него и дух стал мертвым, да, и плоть он только прожил 930 лет. 영이 죽었으니까 육신도 결국은 죽게 된 건데 Если дух становится мертвым, то и в итоге и плоть когда-то умрет. 아담 이래 모든 사람은 태어날 때 영이 죽은 И 거예요. поэтому после Адама все родившиеся рождаются с мертвым духом. 그래서 그 поэтому- 성경에 И 보면은 когда мы читаем Библию, 고린도전서에 기록된 바 как написано Коринфянам, 첫사람 아담은 산 영이라고 했죠. как написано Адам, это первый Адам был душой живою 근데 когда-то, 마지막 아담, а вот последний Адам, 두 번째 아담 예수를 말하는 겁니다. второй Адам, это имеется в виду Иисус Христос. 살려주는 영이라고 Это 그랬거든요. написано, 살리는 영. что дух уже 그러니까 животворящий. 예수님이 살려주는 영혼으로서 우리에게 오신 거예요. Поэтому Иисус пришел к нам как дух животворящий. 죽은 영혼을 살리기 위해서 예수님이 오신 겁니다. Иисус пришел, чтобы оживить наш мертвый дух. 그렇게 наш 살아난 мертвый. 사람, 거듭난 사람은 И вот тот так оживает, то есть рожденный свыше, 주님 재림하시는 날 부활하게 되는 겁니다. воскреснет в день пришествия Господа второго. 목숨만 다시 살아나는 것이 아니고 То есть оживает не только его душа, плоть, 하나님의 영광에 참여하는 но он 거예요. будет приучастником славы Божией. 그리스도인의 미래는 이렇게 밝습니다. Вот такое яркое, в общем, будущее христиан. 그러니까 이 땅에서 사는 삶이 어떠하느냐가 중요한 Поэтому 거예요. насколько важно, как будем жить на этой земле. 수고할수록, Чем больше будем трудиться, 희생할수록 чем больше будем жертвовать 하나님께 собою, 칭찬과 Бог будет, 존귀와 영광이 달라지기 때문에 все это зависит от хвалы, похвалы Божией, от почести и славы. 로마서 8장 17절에 17 보면 стих 8 главы, тот же к римлянам. А если дети, то и наследники, наследники Божии, сонаследники же Христу, если только с Ним страдаем, чтобы с Ним и прославиться. 우리가 이제는 그리스도와 함께 상속자가 됐어요. Все, мы теперь сонаследники Христу, да, 그래서 вместе с Ним. 영광을 받기 И 위해서는 поэтому, чтобы получить славу Божию, 고난도 받아야 된다 이렇게 돼 мы должны 있잖아요. пройти вместе с Ним и страдать. То 많은 есть, 사람들이 да, 놓치고 있는데 вот многие люди упускают одно. 내가 거듭나서 하나님의 자녀가 되었을 때에 Вот когда я родился свыше и стал Детем Божьим, 천국으로 초대된 건 맞아요. это верно, что мы приглашены уже в Царство 근데 놓치지 Небесное. 말아야 돼요. Но давайте не упускать одно. 자, 여기 뭐라고요? Что тут написано? 영광을 받기 위해서는 Для того, чтобы прославиться, 고난도 함께 мы 받아야 должны 된다. вместе с ними пострадать. 고난을 통과한 후에 영광이 주어진 거예요. То есть слава дается только после того, как пройдем через страдания. 한 사람이 구원을 받으면 Поэтому, когда один получает спасение, 잠시 구원의 기쁨이 있어요. на первое время есть радость от спасения, 곧 но тут же 고난으로 초대를 받습니다. его приглашает Господь Бог на страдания. 삶이 더 어려워지는 거예요. То есть, когда тяжелее становится жить, 여러분 교회 다니면 살기 좋아진다고 들었죠? вы, наверное, слышали, да, что если будешь ходить в церковь, жить будет еще лучше жить. 거짓말입니다. Но это обман был. 거짓말이에요. Это вранье все. 성경은 그렇게 말 안 해요. Потому что Библия так не говорит. 고난으로 초대받는 Наоборот, он 고난으로. приглашает, мы приглашаемся на 이스라엘 страдания. 생각하면 아주 쉬워요. Очень легко себе представить Израиль. 애굽에서 살다가 Вот жили в Египте, 6월절 홍해 통과했어요. прошли через пасхальную ночь, Красное море, 예수님 피 믿고 세례 받았어요. уверовали в кровь Иисуса Христа, крещены были. 그 다음에 어디로 А 갔어요? потом где 약속한 оказались? 가나안 땅으로 쏙 들어간 게 아니에요. Они же тут же не попадают в обетованную ханаанскую землю. 광야 Да? 40년. 40 лет жили в пустыне. 광야 40년 Да? 광야에 뭐 Да? 있어요? А что было в пустыне в течение 40 아침 лет? 저녁으로 С 춥고 утра, да, утром, вечером, ночью холодно, 뭐 전갈이 да, 있고 скорпионы тут, 뒤에서 아말렉 Амалик тут 쫓아오고 гонится за ним постоянно. 먹을 것 Да? 마실 것 없고 Нет иногда еды, питья. 그 40년을 거쳐서 광야로 가는 То есть 가나안 들어가는 Они 거예요. должны были пройти эти 40 лет пустыни, а потом 우리에게 входят в Ханаан. 하나님의 영광이 주어졌는데 Нам тоже дана слава Божья. 생략하면 안 돼요. 빠뜨리면 안 돼요. Но что нельзя упустить при этом, упускать? 그 전에 고난이에요. Что 고난. до этого, до славы, есть 그러니까 скорби. 구원은 고난으로 страдания. 초대인 거예요. То 어떤 есть- 형태로든지 Поэтому мы 고난과 함께 говорим, 하게 돼 있어요. что спасение – это на самом деле приглашение в любой форме на
страдания. 여기 영광을 받기 위해서 고난도 함께 받아야 될 것이니라. Если только с Ним страдаем, чтобы с Ним и прославиться. 사람들이 이거 말 안 한다고 해서 감춰지는 게 아니에요. А то, что люди не говорят об этом, не значит, что скрыто это. 교회는 정직하게 고난이 있다는 Да. 것을 말해야 То 됩니다. есть церковь честно должна говорить, что будут страдания. 그러니까 고난이 있으니까 И когда есть страдания, 고난 받을 각오 단단히 하고 да, 따라오세요. ты готовься к этим страданиям и смело иди вперед. 그러면 영원한 영광에 И 들어갑니다. тогда войдешь в вечную славу. 근데 나는 이 땅에서 고난 받기 싫어요. Но я не хочу пострадать на этой земле. 그러면 따라오지 않아도 되는 Ну, тогда 거예요. можно и не следовать. 그건 자유죠. 뭐. Да, свобода полная. 근데 하나님이 제시한 길은요. Но Бог предлагает какой путь нам? 고난 후의 영광이에요. Что после страданий только слава. 고난 빼고 Да. 영광만 얘기하면 큰일 И 납니다. будет беда, если будем говорить только о славе без 그럼 страданий. 어려운 일 만날 때 실족해 И тогда, 버린다니까요. когда сталкиваемся с трудностями, мы все спотыкаемся, падаем. 그래도 걱정하지 마세요. Но все равно не будем переживать. 고난을 주시는데 Дает страдания, 약속이 있어요. но есть обещание есть. 감당할 수 Да. 있을 만큼만 주신다 Он 그랬어요. дает столько страданий, с чем мы можем справиться. 도저히 Да. 감당을 못할 때는 Вот когда человек вообще уже не может справляться, 피할 길도 주신다 дает 그랬어요. пути для облегчения. 고린도전서 10장 13절에. 1 Коринфянам 10:13. 그 약속 가운데서 고난을 받는 거니까 Поэтому мы страдаем, имея при этом обетование 비록 Божие. 힘들지만 우리는 통과할 수 있는 거예요. Хоть и сложно, но мы пройдем через эти скорби, 그래서 страдания. 고난으로 초대받은 거예요. Итак, мы 고난으로. приглашаемся на страдания. 그러니까 일단 어디서부터 고난이에요? Поэтому с самого начала, откуда эти 내 страдания? 안에서부터 고난이에요. Уже изнутри меня страдаем. 하나님 뜻대로 살고 싶은데 Хочу жить по воле Божией. 죄에게 자꾸 끌려다니는 На этот 거예요. грех без конца тянет меня. 거기서부터 고난이죠. 뭐. Вот оттуда уже страдаем. 그래서 구원받은 사람은 그러니까 Поэтому спасенный человек, 8장 12절에서 14절에 보면은 8 главе с 12 по 14 стихи, 영으로서 몸의 행실을 죽이라 그랬고 то есть духом умешляйте дела 성령의 плотские. 인도하심을 받아야 된다 И будьте 그랬어요. водимы Духом Святым. 8장 12절 보시면은요. В 12 стихе. Итак, братья, мы не должники 우리가 плоти. 빚진 자다 그랬어요. Мы не должники плоти. 빚진 자는 빚을 갚아야 되는 겁니다. Если должник, он должен заплатить, да, за 우리 долги. 육신이 뭐라 그래요? А плоть что говорит? 맛있는 거 먹여달라 그랬잖아요. Накорми 맛있는 меня 거 먹여달라. вкусным, да, плоть скажет нам. 내 눈이 뭐라 그래요? А глаза мои что скажут? 재밌는 것 좀 보여달라 그러잖아요. Дайте мне посмотреть этими глазами на что-то интересное. 사람들 모일 때 나 좀 돋보이게 해달라고 그러잖아요. А когда люди собираются, я хочу, чтобы я выделялся среди толпы. 계속해서 우리의 То есть- 정욕을 만족시켜달라고 쫄라대는 게 우리 안에 있다 그 말이에요. Вот есть у нас то, который без конца теребит нас, да, чтобы вот действительно удовлетворить желание плоти. 근데 우리는 Но мы 육신에게는 아무 빚도 진 게 Но мы 없어요. не являемся должниками плоти. 육신의 요구대로 살 의무가 У нас 없어요. нет обязанности жить по потребностям плоти. 우리가 누구한테 빚졌느냐? То есть, а кому мы должники тогда? 구원의 은혜를 빚졌잖아요. Мы должники вот эти благодати спасения. 주님께 Да? 빚진 자입니다. То есть 거듭난 мы на 사람은. самом деле рожденные свыше должники Господу. 하나님께 큰 빚을 지고 있어요. То есть мы огромный долг имеем перед Богом. 하나님은 구원을 계획했고 Потому что Бог запланировал наше 예수님은 спасение. 실제로 십자가에 달리셔서 이수스 피 흘리셨고 Реально был распят на кресте, пролил свою кровь за нас. 그 복음을 들을 때 성령은 실제로 내 마음 가운데 복음을 심어주셨고 И когда я слушал благую весть, Дух Святой помог мне, чтобы эту 그리고 благую весть я 지금도 принял. 나를 위해서 기도하시고 И до сих пор ходатайствует за меня в молитве. 우리를 계속해서 진리 가운데로 인도해 가고 계셔요. Без конца ведет нас к истине. 그리스도인은 하나님께 이렇게 큰 빚을 지고 Вот 있습니다. такой большой долг христианин имеет перед Богом. 그런데 육신대로 살면 반드시 Но 죽는다. когда будешь жить по плоти, непременно умрете, сказано. 거듭난 사람도 육신 따라 살면 하나님 보실 때 그 인생은요. 죽은 것이나 마찬가지다 그 И 말이에요. когда рожденный свыше человек живет по плоти, то в глазах Бога он будет представлен как мертвый человек. 하나님의 능력이 밖으로 드러나지를 못하게 돼 있어요. Вот, да. 그러면은 И тогда и сила Божия, да, ну, не проявится наружу. 네가 살았다 하는 이름은 가졌으나 죽은 Ты 자로다. называешь себя живым, но ты мертвый. 일락을 어떤 기쁨을 좋아하는 자는 세상의 쾌락을 좋아하는 자는 살았지만 이미 죽은 자다 그랬거든요. Кто 성경은. увлекается только развлечениями как бы, в этом мире, хоть он живой, но мертвый. 육신을 따라 살면 반드시 죽는다는 거예요. Непременно будет, ну, умрет, если будет жить по 그래서 плоти. 바울이 Поэтому Павел, 오호라 나는 Он говорил, 공고한 사람이로다. о бедный я человек, 이 사망의 몸에서 Кто 누가 избавит 나를 меня? 건져내랴. от тела смерти.
주님 뜻대로 살고 싶은데 хочет жить по воле Божьей, 육신에게 자꾸 끌려가는 но 거예요. плоть его без конца тащит за 그러니까 собой. 고통스러우니까 바울이 Да. 신음하는 И 거거든요. поэтому, поскольку тяжко ему, Павел просто 여러분, стонет, 육신대로 воздыхает. 살면 지옥에 가진 않아요. Да, если будем жить по плоти, в ад-то не пойдем. 근데 지옥 같은 삶을 살아요. Но будем жить, как будто в аду живем. 비참한 삶을 Да? 살게 돼 있어요. Это же несчастная жизнь 그러니까 будет. 그리스도인인데 지옥같이 사는 사람도 있어요. Поэтому есть, он хоть и 불행하게도 христианин, но несчастье живет как в аду. 구원받은 사람도 Поэтому и спасенный 자기 человек, 육신을 죽이지 않고 풀어놓으면은요, если не будет умершлять свою плоть, расслабит, 지 да, 멋대로 살아요. 지 будет 멋대로. жить так, как он хочет. 강아지 줄 매서 밖에 데리고 나갈 때는요, Вот когда на 통제가 поводке 돼요. ведешь собачку на улице, на прогулку, да, ты можешь контролировать 근데 ее. 끈 딱 풀어주면 Но 어떻게 когда 돼요? распускаешь вот этот 지 마음대로 ободок, 다니지 않지, он 마음대로. побежит, куда захочет. 우리의 욕심도 통제하지 않으면 Так 마치 же 풀어놓은 강아지와 같다 И 그 наша 말이에요. плоть без контроля будет схожа с этой собачкой распущенной. 이제 отпущенной. 우리는 Поэтому мы сейчас, 비참하게 살지 않고 평안과 기쁨 가운데 살려면 чтобы жить не несчастной жизнью, а в радости в мире, 옛 성품을 반드시 죽여야 돼요. непременно должны умершлять свои прежние качества. 성령의 능력으로 А 몸의 силы 행실을 이겨야 Духа 됩니다. Святого должны побеждать дела плоти. 사도 바울은요, Павел, 나는 날마다 он 죽노라 говорит, я 그랬어요. каждый день умираю. 이것이 한 번 죽이고 마는 일이 Это 아니고요. получается, что не один за раз там убил, да? 날마다 Он 죽여야 돼요. каждый 날마다. день умерщвлял свою плоть. 사도 바울은 Поэтому апостол Павел, 세상의 모든 고상한 지식도 다 버렸다 он 그랬어요. уже оставил все какие-то благородные знания в этом мире. 내 주 예수 그리스도를 아는 것에 비하면 그거는 배설물과 같은 Он 것이었다는 거죠. почитал только знания об Иисусе Христе, да, остальное все было засор для него. 그래서 육신의 생각과 육신의 소욕은 불쌍하게 여겨서는 안 돼요. И поэтому не надо просто жалеть, да, желание плоти или помышление плоти. 그리스도인이 반드시 죽이고 없애야 됩니다. Христиане что должны делать? Умерщвлять, уничтожать просто, избавляться. 이스라엘 백성이 애굽에서 나왔을 Вот когда 때에 израильский народ вышел из Египта, 가나안 족속 불쌍히 여기지 말라 그랬습니다. и там было сказано, даже ханаанские вот эти народы нельзя жалеть, 하나도 빠지지 말고 Да. 아이까지 다 죽이라 그랬어요. всех, включая детей, истреблять сказано. 이게 뭐냐면 훗날 육신의 소욕을 Это- 다 죽여야 되는 걸 얘기하는 거예요. На самом деле это говорит о том, что в будущем мы свои дела плоти 근데 умерщвляли 다 죽이지 также. 않았잖아요. Но ведь они же не убили всех 그러니까 там. 결국은 옆구리에 Да. 가시와 올무가 됐고 И вот поэтому они стали как бы жалом вот, в боку, да, и стали вот эти тенетами, как написано, капканом или сетью. 21세기 오늘 아침까지도 이 문제로 시끄러워요, И 세상이. поэтому в 21 веке до сегодняшнего дня что творится в мире из-за этого? 이스라엘과 중동이 곧 전쟁. На Ближнем 앞두고 Востоке 있잖아요. война. 지금까지도 Да. 시끄러운 이유가 Поэтому 그거예요. вот по этой причине как раз до сих пор это все 진멸해서 продолжается. 죽였으면 이런 일 없을 거 Если бы 아니에요. тогда уничтожили все, умерщвили, да, умертвили бы, не было бы этого сегодня. 성경은요. И поэтому 신약 Библия, 성경은 Новый Завет особенно, 블레셋을 완전히 진멸, 가나안 7 부족을 완전히 진멸하는 것처럼 вот так же, как нужно было полностью уничтожить вот этих филистимлян, амаликитян. 너희는 땅에 있는 지체를 죽이라. И тут написано, что умерщвляйте земные плоти 이게 ваши. 그리스도인에게 주신 권면이에요. Вот это вот совет, рекомендация, 땅에 있는 지체가 которая 뭐예요? дается христианам. Да? Вот что означает земные плоти? 육신입니다. Это плоть наша. 육신의 생각을 죽여야 된다는 거예요. Помышление плоти, плотские нужно умерщвлять. 우리가 어떤 사람이냐? Вот какие мы люди? 골로새서 3장 보시면 Колоссянам 3 главе, Колоссянам 3 глава, 3장 1절에 보면은 в 1 стихе, 3 глава, 1 стих. Колоссянам 3:1. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. 자, 이제 위의 것을 찾으라. Ищите горнего теперь, 이거 высшего. 위의 것을 찾는다 그 말은 Что означает ищите горнего? 거기 2절에 보면은 Во 2 стихе. 위의 것을 생각하고 땅의 것을 Это- 생각하지 않는 것에서 시작돼요. О горнем помышляйте, а не земном. Вот отсюда начинается. 5절에 В 보면은 5 стихе. 그러므로 Итак, 땅에 있는 지체를 죽이라. умертвите земные члены ваши. 즉 육신의 정욕을 죽이라 그 То есть, 말이죠. вот это вожделение плотью умерщвляйте. 그게 뭐냐면은 Это означает 음란과 блуд, 부정과 нечистоту, 사욕과 탐심. страсть, злую похоть. 자, 이런 것들 다 죽여야 된다 그 말이에요. Это все нужно умерщвлять. 어떻게 죽여요? Только как умерщвлять? 성령으로써 죽인다 그 С 말이거든요. помощью 성령으로써. Духа Святого. 자,
성령은 А Дух Святой 말씀을 통해서 우리 마음에 감동을 주십니다. через Слово Божие, да, Он вдохновляет нас 그리고 하나님의 기뻐하신 뜻을 알게 하여 и дает нам познать волю благую, благугодную Божью. 그 하나님의 뜻대로 살고자 하는 소원을 주시는 И дает 겁니다. желание жить по воле Божией. 그럼 내가 의지로 그 소원을 붙들고 Да. 행하는 거예요. А я со своей силой воли, да, держусь за это и поступаю. 그래서 하나님 말씀에 순종하기 절대 순종하기 싫어하는 육신이 있는데 Вот у нас есть плоть, да, которая ну никак не хочет покориться послушанию Слову 이 Божьему. 육신의 생각을 죽이는 방법, И вот 이기는 방법이 뭐냐? А каким способом можно умертвить вот эти плотские желания? 자, 로마서에서 성령을 따라서 살아야 된다. 성령이 인도하신다 그랬잖아요. Вот написано, что мы водимы Духом Божьим, да, к римлянам написано. 갈라디아서에서 이렇게 말을 А 했어요. в Галатах 갈라디아서 5장 сказано 16절. так, 5.16, Галатам сказано так. Галатам 5.16. Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделение плоти. 너희는 성령을 쫓아서 행하라 그랬죠. Поступайте написано по духу. 성령은 우리를 인도하는 일을 하셔요. А Дух Святой что делает? Он ведет нас. Так? 우리는 А мы, 우리가 할 일은 뭐예요? что нам нужно 그 делать при этом? 성령의 인도를 따라서 쫓아가면서 살아야 된다 그 말이에요. Следовать, да, как водит нас Дух Святой и жить. 그래야 육체의 욕심이 이루어지지 않아요. И тогда вот эти не будем исполнять вожделение плоти. 구원받은 사람은 육체의 소욕도 있고 성령의 소욕도 있다는 거예요. Потому что у рожденного свыше человека есть и плотские вожделение плоти, и вожделение, 전혀 либо 다른 둘이 желание, 늘 우리 안에서 갈등을 일으켜서 아무것도 하지 못하게 만드는 желание 거예요. Духа. Они постоянно враждуют внутри нас, да, чтобы мы ничего не делали. 그 18절에 성령의 인도하심이 되면 И в 18 написано, если же вы Духом водитесь, 즉 우리는 성령을 어찌됐든 쫓아서 살아야 된다. во всяком случае мы должны жить, будучи водимы Духом 자, Святым. 답을 찾았어요. Мы нашли ответ. 어떻게 옛 성품을 죽일 수 있느냐 그럴 Как 때 можно умерщвлять вот эти прежние вот эти качества наши? 성령의 인도를 받아야 되고 성령을 쫓아서 살아야 됩니다. Это означает, чтобы были водимы Духом Святым и жили по Духу. 그렇게 사는 사람이 하나님의 아들이라는 증거가 있는 거예요. Если человек так живет, он может доказать, что он является Сыном Божьим. 그럼 하나님이 어떻게 인도하시느냐 성령이 이제 이 Теперь 문제입니다. хорошо, как же Бог водит нас Духом Святым? Вопрос остался в этом. 아주 간단해요. А очень просто, 매우 간단합니다. очень просто. 하나님은 우리에게 복잡한 일을 하라고 하지 않아요. Бог не требует от нас что-то сложного. 뭐 미분, 적분, 수학의 문제 풀듯이 이렇게 가르치지 Он не 않습니다. учит нас, да, как А плюс Б, там, как уравнение, там не учит нас, так? 아주 쉽고 단순하게 얘기를 Очень 했어요. просто все у Бога 첫 сделано. 번째 성령의 인도라는 거는 Первый, второй. Быть водимым Духом Святым, 성령의 검 하나님의 말씀을 가지라 그랬죠. имейте дух, да, вот, духовный меч, то есть Слово Божие. 요한복음 14장에서 16절을 보면은 В 14 главе от Иоанна, 16 стихе, 성령은 진리의 영이니까 поскольку Дух Святой – это Дух истины, 우리를 진리 가운데로 и 인도한다고 Он 했잖아요. ведет нас к этой истине, сказано. 그러니까 성령의 인도는 Поэтому быть водимым Духом, 구체적으로 하나님의 말씀으로 конкретно, 인도한다 그 말이거든요. что Он ведет нас Словом Божьим, 그래서 말씀으로 우리를 인도하셔서 ведет нас своим Словом 그 Божьим, 말씀을 통해서 하나님의 뜻을 알게 하고 чтобы через это Слово знали о воле Божией 그 뜻대로 사는데 능력을 주신다는 и 거예요. дает нам силу жить по этой воле. 그래서 하나님의 말씀으로 인도한다는 И 것. так ведет Словом Своим. 자, 두 번째는요. Второе. 영혼이 먹어야 될 것 혹은 영혼이 쉴 만한 곳이 어디가 있어요? Вот чем должен питаться дух наш, да? Где место покоя нашей душе, духу? 시편 22편을 보면 아주 쉬워져요. 22-й псалом, там ответ мы находим, 주님이 목자시고 что Господь пастырь 구원받은 мой, 사람은 양으로 표현했습니다. спасенные люди – это овцы. 근데 양을 어디로 데리고 И куда 가요? ведет своих овец? 푸른 초장과 Пажитям 쉴 만한 злачным 물가로 인도한다고 и к 그랬잖아요. водам тихим сказано, где находит покой. 초장은 양의 먹이잖아요. Пажити – это где питаются овцы. 우리는요 어디서 먹을 걸 А мы где 찾아요? находим свою пищу? 교회. Церкви. 교회 속에 하나님의 말씀이 있잖아요. Потому что в церкви есть Слово Божие. 양들이 먹는 꼴과 Да. 같은 거예요. Это как корм, который питаются 사람이 овцы. 떡으로만 사는 것이 Не 아니요 хлебом единым. 하나님의 입에서 나오는 모든 말씀으로 산다 그랬잖아요. Жив человек на Словом Божьим, исходящим из уст Божьих. 말씀을 충분히 먹는 Поэтому 거예요. нужно сполна питаться этим 그다음에 쉴 Словом. 만한 물가라 И к 그랬거든요. водам тихим, да, это означает, что там находишь 교회 покой. 안에 교제 가운데 참여라는 거예요. То есть ты участвуешь
в общении в церкви. 그러면 계속해서 공급이 있는 И 겁니다. постоянно тогда будешь подкрепляться. 그러니까 새로운 힘으로 계속해서 채워지는 И 거예요. тогда мы наполняемся постоянно новой силой. 어떻게 채워지는지 몰라요. Правда, мы не знаем, как этот механизм, да, как происходит, как наполняемся. 메커니즘은 말씀 안 하셨어요. О механизме не сказано. 근데 교회 Но 가운데서 находясь в церкви, 능력과 말씀이 계속 공급이 된다고 말씀을 сказано, что 하셨으니까 без конца ты будешь подкрепляться словом и силой. 쉴 만한 물가, 시냇가에 심긴 나무예요, 그리스도인이. Водом тихом, то есть христиане, это дерево посажено в потоках вод. 쉴 만한 Да. 물가가 바로 교회다 그 말이에요. То есть тихие воды, это и есть церковь. 그래서 교회 안에 거해요. Поэтому нужно пребывать в 그럼 церкви. 하나님 말씀이 가득 Да? 채워져요. И ты наполняешься Словом 이 Божьим. 교회 나오면 어때요? А когда приходим в эту церковь, как? 알기 싫어도 하나님 말씀 하나씩 둘씩 Да. 알아지잖아요. Хочешь, не хочешь, но все равно постепенно узнаем Слово 이 Божие. Так 말씀이 ли? 마음에 가득 И 채워지면 когда наполнимся уже этим Словом полностью, 성령이 이 말씀들을 들어서 사용하시는 Дух 거니까 Святой, Он же использует эти слова в нас, да? 영적으로 가득 강해집니다. И в духовном плане мы становимся сильными. 그러니까 영으로서 Итак, с помощью Духа, 이 말씀으로 с этим Словом 육신의 행실을 죽일 수 있게 되는 거예요. умерщвляем, да, плотские вожделение плоти. 이것이 우리 삶 속에서 실제로 이루어지는 거예요. Вот что происходит на самом деле в этой жизни. 그러니까 교회 нашей 정기적으로 жизни. 모임에 적극적으로 참여하는 사람과 그렇지 않은 사람은 능력의 차이가 생기는 Вот 거예요. как раз сила как будет отличаться? Будет зависеть от того, как человек активно посещает церковь, либо нет. 개인적으로 Вот по... 아무리 뛰어난 능력이 있어도 Если, допустим, один человек имеет какие-то выдающиеся способности, 이거를 да? 모르면 소용없어요. а вот об этом, о чем было сказано выше, не знает, толку нет. 제일 비싼 차를 샀어요. Купил самую дорогую машину. 얼마인지 제가 Я не 모르겠습니다. знаю, сколько она стоит сейчас. 마이바흐 샀어요. Майбах купил, представим, да? 차가 얼마나 Да. 훌륭해요. Замечательная эта машина, очень даже. 근데요, Но 기름을 안 넣으면 если без бензина будет, 한 바퀴도 못 если 굴러가요. не заправить ни одного шага, колесо ни одного оборота не сделает. Так 아무리 ли? 싼 차일지라도 Ну пусть это будет самая дешевая 기름을 машина. 가득 넣으면은요, Если заполнишь ее полностью, 힘있게 달려가는 да, 거예요. заправишь ее, она с силой поедет. 그러니까 하나님의 말씀이 너희 속에 Поэтому 풍성히 거하여. Слово Божие да пребывает в вас обильно. 그러니까 교회가 하는 일은요, Поэтому церковь что должна делать? 말씀을 풍성하게 가르치는 거예요. В обилии 골고루 должны 균형 있게. преподавать, балансированно преподавать Слово должна. 여러 이런저런 말씀 다 가르치니까 И когда учит всему церковь, 기름이 가득 채워진 получается, ты 자동차와 같아서 полностью заправлен, ты как машина 언제든지 заправлена. 뛰어나갈 수 있는 В любой 거예요. момент ты можешь двинуться. 그래서 Поэтому, 교회를 떠나고 말씀 멀리 하잖아요. когда человек отходит от церкви, отходит от Слова, 영적으로 약해집니다. в духовном плане он ослабевает, 육신을 쫓게 됩니다. будет жить по плоти, 결국 교회를 и 떠납니다. в итоге полностью отойдет от церкви. 그리고 하나님의 말씀조차 떠나버려요. И отходит даже от Слова Божьего. 죽었다 살아난 나사로에게 Вот Лазарь, который умер, да, потом воскрес. 풀어놓아 다니게 하라. Господь сказал, да, развяжите его, пусть он идет, 자, ходит. 나사로야 나오너라 그랬어요. Он, во-первых, сказал, Лазарь, выйди. 나사로가 살아났습니다. И Лазарь ожил. 자, 손과 발과 얼굴이 배로 руки, 동무여 да? 메어져 있어요. Было все руки, ноги, все лицо было повито этим погребальными пеленами. 무덤에서 обвито. 나오너라 그랬을 때 어떻게 И 나왔을까요? представляете, когда Иисус сказал, выйди вон, да, то есть выйди из пещеры, как он выходил тогда? 강시 아세요? 강시? 그 미라 같은 거. Вот типа миры, вот эти всякие, обмазывает всякое. 다 이렇게 Да. 묶여져 있잖아요. И полностью он обвязан еще. 근데 자유롭게 움직이지는 못해요. естественно, 살아나기는 했는데 Хоть и ожил, но не может двигаться свободно, так? 나오니까 И когда он вышел, 풀어놓아 다니게 하라. вот когда им сказал, развяжите ее, пусть он идет. 나사로를 동인 수건 배가 하나씩 둘씩 И 풀려지는 постепенно 거예요. вот эти пелена или платок обвиты, постепенно стали 누가 развязываться. 풀어줬어요? Только кто это сделал? 그 앞에 있는 Это 사람들. люди, которые стояли, смотрели. 우리가 교제에 왜 참여하느냐? Для чего нам нужно участвовать в общении? 그렇게 수건이 풀어지는 일이 벌어지는 거예요. Вот то самое происходит, как будто платок с нас сходит или вот эта пелена. 자, 그래서 성령을 쫓아서 살아가면 И если человек будет жить по духу, 결국은 성령 충만한 삶을 사는 в 거예요. итоге он будет будет исполнен Духа Святого и жить. 그래서 영으로서 몸의 행실을 죽이는 겁니다. Итак, Духом Святым мы умерщвляем дела плоти. 근데 이건 한 번으로는 안 돼요.
Но за один раз это не получится. 날마다 자기를 부인해야 되고 Нужно каждый день отвергать себя, 십자가를 지고 육의 взять 행실을 죽여가는 крест и 겁니다. умышляем дела плоти. 그래서 신앙생활은 다른 한편으로는 육신을 죽이는 생활이에요. А с другой 죄를 стороны, 죽이는 поэтому наша 생활이에요. духовная жизнь, когда мы умышляем наш грех, дела плоти, 자, 그래서 поэтому, 이야기를 8장을 정리를 해보면 если 8 главу сделаем 14절까지 заключение 정리해보면 8 главы до 14 стиха, 거듭난 사람은 что рожденный свыше человек, 하나님이 정죄하지 않아요. этого человека уже Бог не осуждает. 왜? 아담 안에 있었는데 Почему? Был когда-то в Адаме, 예수님의 피 흘린 십자가를 믿음으로 말미암아 но через веру пролитую кровь Иисуса Христа, 그리스도 예수 안으로 옮겼고 он перенесен во Христа 그 사람을 Иисуса, 성령으로 딱 인을 친 거예요. и этот человек запечатлевается Святым Духом. 그러니까 그리스도 예수 안에 있습니다. И 영적으로. поэтому в духовном плане мы находимся во Христе Иисусе. 보이는 이 세상에서는 거듭난 무리 속에 있어요. 교회 안에 А в 있어요. этом видимом мире мы находимся среди рожденных свыше людей в церкви. 여기에서 말씀이 공급이 되고 И здесь подкрепляемся Словом, 성령의 능력이 공급이 되는 거예요. подкрепляемся силой Святого Духа. 그래서 Поэтому 성령의 인도를 받고 성령을 쫓아서 살 수 있고 Дух Святой вводит нас, мы живем по Духу 성령 충만한 삶을 살 수가 있는 и 거예요. можем жить жизнью, исполненной Духом 그래서 Святым. 육신을 Духом 쫓지 Святым. 않고 성령을 따라서 살 수 있다 그 Поэтому 말이에요. возможно жить не по плоти, а по Духу. 그리고 여기 지금 이제 17절에 우리가 찾아본 것처럼 И как мы уже читали в 17 стихе, 주님은 주님의 고난의 발자취를 뒤따라오게 하는 겁니다. и Бог сделает, то есть теперь сделаем так, что мы шли по следам страданий Господа. 고난의 길로 인도하시지만 Он ведет нас по пути скорби, 이건 훗날 우리의 엄청난 영광을 위해서 그렇게 인도해 가시는 но все это для 겁니다. того, чтобы в будущем мы находились в великой славе с Ним. 어찌됐든 교회 안에서 성령을 따라서 한다는 거. И так означает, что это в церкви мы живем по Духу. 그게 14절까지입니다, 이게. Так мы разбирали по 14 그래서 제가 стихи. 3번의 설교를 했는데 Вот уже 3 проповеди было. 비슷한 내용으로 들리실 거예요. Может быть, кто-то воспринимает как похожее от них содержание. 사실 한 문장으로 딱 정리될 수 있어요. Хотя можно было одним предложением все это умозаключить, 지난주에 말씀드린 как 것처럼 говорил на той неделе, 그리스도 예수 안에서 пребывать во Христе 즉 Иисусе, 교회 안에서 то есть церкви, 성령을 и жить 따라서 사는 삶이 신앙생활이다. по Духу Святому. Это и есть духовная жизнь. 하나님이 이렇게 우리의 길을 정해 두셨다. Вот так Бог определил наш путь. 그렇게 살다가 보면 고난을 만나게 될 것이다. Правда, когда будем так жить, мы встречаемся со скорбями, 근데 이 고난은 장차 받을 영광과 비례하는 것이기 때문에 기쁘게 감내할 수 있다. но с радостью можем перенести эти страдания, поскольку это связано с будущей славой нашей. 그래서 17장 이하에는 고난에 대한 얘기가 나와요. Поэтому после 17 стиха уже говорится о страданиях. 그리고 마지막 부분에는요. А последней части 한 번 얻은 구원은 결코 잃을 수 говорится о том, 없다는 얘기. что однажды полученное спасение ты никогда не потеряешь. 성도는 영원히 안전하다는 얘기랍니다. Что святые, они находятся в вечной безопасности. 육신을 따라 살더라도 Хоть и живут иногда по плоти, 천국은 잃지 않아요. но Царство Небесное не теряется. 다만 상급과 영광을 잃어요. Единственное, они теряют славу и награду. 그래서 우리에게 상이 있다는 것도 기억을 Также 하시고 помните о том, что награда ждет нас. 성령을 따라서 사는 삶을 지속해야 Но 되는데 только нужно жить обязательно, постоянно по духу. 말씀을 교회 안에서 말씀을 따라 살아가시기 바랍니다. И поэтому желаю вам жить по Слову Божьему в 매우 церкви. 단순한 얘기예요. Очень просто ведь так. 길게 얘기했지만은 Хоть и долго говорил, 쉬운 얘기죠. но не так сложно было ведь. 같은 얘기 많이 반복했어요. 제가. Повторялся многое. 압니다, 제가. Я знаю это. 왜 같은 얘기 저렇게 많이 하나? Вы можете сказать, что же он так 예, повторяется? 마음에요. Для того, 마음에 чтобы в сердце нашем 인처럼 새겨지라고요. это 새겨지라고. отложилось просто как печать. 왜? Почему? 로마서 8장을 잘 이해를 못하니까 많은 Потому что 분들이 многие не понимают 엉뚱한 생활하니까. да, суть 8 главы и живут несуразной 그래서 жизнью. 구원받은 사람은 이 8장을 정확하게 마음에 Поэтому 새기고 спасенный человек должен 이 просто 원리를 따라서 살아가야 됩니다. отложить в сердце своем то, что написано в 8 главе, и жить по этому принципу. 예, 제가 전할 수 있는 말씀은 여기까지. Ну, то, что я сегодня хотел 있습니다. сказать, я вам сделал это. 오늘 성찬 Сегодня у 있는데 нас причастие. 성찬도 마찬가지예요. То же самое причастие. 고린도전서 10장에 В 10 главе 1 Коринфянам, 떡이 하나인 것처럼 как хлеб один, 그리스도의 몸인 교회도 하나다는 так и 얘기를 하고 церковь, 있어요. тело Христово его один, да? 빵을 만들려면은요. А чтобы хлеб приготовить,
밀가루가 필요하잖아요. 밀가루. Мука требуется, 자, так? 근데 그냥 밀가루 가지고는 빵을 못 С 만들어요. одной мукой хлеб ты не сделаешь. 전부 다 빻아야 돼요. Во-первых, вот это зерно сначала нужно вот так измельчить, сделать мукой. 그 Так 다음에 ведь? 물을 부어야 되죠. Потом еще воду налить нужно в тесто. 그래야 빵이 되는 И тогда 거잖아요. получается хлеб. 제가 Испечь. 그대로 적용을 해봐요. Вот это как есть, давайте применим это к себе. 우리는 밀알 Да? 하나였어. 밀알 Вот мы 하나. когда-то представляли одно пшеничное зерно. 다른 밀하고 Да? 절대 안 섞여요. Мы с другим каким-то зерном мы не 근데 соединяемся. 어떻게 하나가 돼요? А чтобы стать одним целым, что мы должны? 내가 깨져야 돼요. Я должен разбиться. 자기를 Да? 부인해야 돼요. Я должен отвергнуть себя. 자기 부인한다고 해서 하나가 되는 Да. 게 아니에요. А то, что просто отвергнуть себя, это не значит, что еще одно целое. 물을 부어야 Еще 돼요. воду нужно налить. 우리가 하나가 되는 거는요. Чтобы стать одним целым, 말씀이 더해져야 되는 거예요. нужно, чтобы 말씀. еще слово добавилось. 물과 같은 말씀이 더해져야 даже- 비로소 하나가 딱 Да? 되는 Мы 거예요. должны еще добавить слово, чтобы как вода, да, и тогда мы наконец становимся едиными. 그러니까 이게 빵 하나가 되기 위해서는요. Поэтому для того, чтобы стал один хлеб, 밀가루의 수고와 희생이 Да. 뒤따라오는 вот 겁니다. так же, 사실은. как мука требуется и жертва, и труд наш. 그래서 주님의 몸을 빵과 Да. 비교한 거고 поэтому 교회를 빵과 비교한 겁니다. Тело Христово, либо церковь сравнивается с хлебом 그리고 часто. 이렇게 성찬을 하는 이유는 И для чего проводится вот такое причастие, как 사람은 сегодня? 자꾸 잊어버려요. Человеку свойственно часто забывать, 잊어버리지 да? 말라고. чтобы не забывали, 예수님이 2000년 전에 Да. 십자가에 직접 что 달리셔서 피 Иисус 흘리셨고 2000 лет назад сам был распят на кресте, пролил свою кровь. 그 사실을 성경에 Да. 기록해뒀고 И об этом факте написано в Библии. 그래도 잊어버릴까 봐 И чтобы и после этого не 보이는 забыли, 빵과 포도주로 да, чтобы через видимый хлеб и вино, 주님의 몸과 피를 상징하는 Да. 거예요. это все символизирует плоть и кровь Христа. 기념하라, 기억하라 그 Чтобы 말이에요. воспоминаний помнили об этом. 세상사 복잡하게 살다가 보면 다 Потому 잊어버리니까 что часто 모여서 забываем, 기억하라. живя в этом занятом мире, собирайтесь и 즉 вспоминайте. 주님 중심으로 너희 살아야 된다는 것을 기억해라. Что помните о 초점을 том, 맞추라. что фокусируйте на том, что в вашей жизни должен быть в центре Христос. 그리고 여기에 약속이 하나가 И 있는데 есть еще одно обещание 주님 здесь. 오실 때까지 До Его прихода 이 복음을 전하라는 мы 거잖아요. благовествовали эту благую весть, доносили до других, 주님 до 오실 других. 때까지 주님의 죽으심을 전하도록 하기 위해서 이걸 하는 겁니다. Что все это проводится для того, чтобы мы возвещали до прихода Его, о смерти Его. 매달 첫 주일에 아니, 그냥 просто 때는 формально. 떡이라고 단순하게 생각하지 마세요. Преломление хлеба, поскольку это первое воскресенье, давайте так не 이 думать, 성찬을 통해서 чтобы через это причастие 자신의 삶을 Мы- 마음과 삶을 완전히 새롭게 해야 됩니다. полностью обновляли свою жизнь, свои мысли. 방금 말씀드린 것처럼 И 다음 как я 성찬 говорил, 때까지 그렇게 살다가 만나야 되는 거예요. До следующего причастия мы должны вот так вот жить, как сегодня говорилось об этом, и встречаемся. 그렇게 살지 않으면 형식이죠 이게. Если не будем так жить, это просто формальность. 그래서 Поэтому 말씀대로 성찬을 давайте 했으면 по 좋겠습니다. Слову Божьему будем проводить это причастие. 성찬을 위해서 제가 기도하고요. Я сначала помолюсь за причастие, 성찬 도와주실 분들 а кто должен 나와주시고 помогать, выйдите. 성찬 끝나고 찬송 한 곡 하고 И после 마치겠습니다. причастия споем еще один гимн, и на этом завершим. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 주일에 저희들 한 자리에 모아주셔서 Господь, 감사합니다. благодарим, что сегодня собрал нас в воскресенье в одном месте здесь. 주님 십자가에 흘리신 보배로운 피로 저희를 구속하셨음을 잊지 않도록 일깨워 Да, 주시옵소서. пробуждай нас, Господь, чтобы мы не забывали, что мы искуплены, Господь, Твоей драгоценной кровью, пролитой на кресте. 교회 안에서 서로 사랑하며 살도록 은혜 베풀어 Дай Твою благодать, 주시옵소서. чтобы в церкви мы жили всегда, любя друг друга. 밖을 향해서 주님의 이 귀한 복음을 끊임없이 전하며 살다가 주님 만날 수 있도록 또한 И даже, 도와주시옵소서. Господь, помоги нам до дня встречи с Тобой, чтобы могли и вне церкви, без конца благовествовать другим людям, которые не слышали благую весть. 이 교회를 통해서 한 사람이라도 더 많은 사람이 구원 얻도록 우리 가운데 역사해 И действуй, 주시옵소서. Господь, среди нас, используй эту церковь, чтобы через нее еще одна душа получила бы спасение. 주님의 그 귀한 일에 저희가 일일이 쓰임 받도록 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. благодать всем нам, чтобы мы были использованы для этого драгоценного дела Божьего. 우리를 И 구속하시고 во имя 부활하신 주 예수 그리스도의 искупившего 이름으로 нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. 아멘.